같이 기도하겠습니다. Давайте вместе вознесем молитву. 사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой Бог Отец наш, полный любви и благодати, мы благодарим Тебя. 지옥 형벌을 받아 마땅한 저희들 구속해 주시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Мы достойны были когда-то наказания в аду, но Ты искупил нас, Господь, и теперь даешь нам жить, уповая на Царство Небесное. 또한 주님의 몸된 교회의 한 지체로 살아가도록 인도하여 주셔서 И также 감사합니다. благодарим, что Ты ведешь нас, что мы теперь стали членами Церкви Твоей, являющейся телом Христовым. 저희가 이 땅에 사는 동안 오직 하나님의 뜻을 알고 그 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 은혜 베풀어 И дай Твою 주시옵소서. благодать, пока мы живем на этой земле, Господь, знали волю Твою Божию и жили в послушании Слову Твоему. 주님 다시 만나는 그날까지 이 땅에서 저희의 삶이 온전히 주님께 영광을 돌리는 삶이 될 수 있도록 인도하여 Веди нас, 주시옵소서. Господь, пока мы живем на этой земле и до дня встречи с Господом, чтобы мы жили так, чтобы все это было в славу Твою, Господню. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Спасибо, Господь, что сегодня в этот воскресный день собрал нас в одном месте здесь. 오늘도 말씀과 교제를 통해서 새로운 마음과 새힘 얻어 살아가도록 은혜 베풀어 Дай Твою благодати 주시옵소서. сегодня, чтобы через Слово, через общение мы обрели новые силы и новое сердце. 여러 가지 이유로 함께하지 못한 형제 자매들 주님의 교회를 생각하도록 일깨워 주시옵소서. Господь, воздействуй на братьев и сестер, которые по разным причинам сегодня отсутствуют, Господь, чтобы они также помышляли о Церкви Твоей. Дай им пробудиться. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀과 능력으로 채워 И также 주시옵소서. пребывай церквями, расположенных в разных местах, Господь, наполняй их также Словом и Твоей Божией благодатью. 이 시간 주 성령께서 온전히 주장하여 주시옵소서. Просим, чтобы Духом Святым Ты полностью вел наше собрание. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 И во 그리스도의 имя 이름으로 искупившего нас 기도드립니다. и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 성경 요한 1서 찾겠습니다. Давайте откроем первое послание Иоанна. Первое послание Иоанна. 요한 1서 5장 5 глава, 21절입니다. 21 стих, страница 184. 5 глава, 21 стих. Первое послание Иоанна. 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. Нашли, будем читать вместе 21 стих. «Дети, храните себя от идолов». Аминь. 짧죠? Короткий стих. 다시 한번 읽어봅시다. Давайте еще раз прочитаем. «Дети, храните себя от идолов». Аминь. 다 이제 외우시겠죠. Ну, теперь уже выучили, да, все? 자, 보지 않고 한번 해봅시다. А если не 이제. глядя, можем прочитать? То есть давайте скажем. «Дети, храните себя от идолов». Аминь. 본문은 아주 짧은데 Очень краткий текст, да? Очень краткий. 오늘은 요한 1서 전체를 함께 살펴보려고 합니다. Но мы сегодня, тем не менее, рассмотрим всю первую главу, всю книгу, первое послание Иоанна. 그리고 왜 마지막에 자신을 지켜서 우상을 멀리하라고 요한이 말했는가, 이 의미가 무엇인가를 조금 И также мы 정확하게 이해할 разберем, 필요가 отчего же 있습니다. Иоанн заканчивает свое послание первое вот этими словами: «Дети, храните себя от идолов». Аминь. Да? Какой смысл он вкладывает? 사도 요한은 예수님이 사랑하는 제자였지요. Апостол Иоанн был любимым учеником Иисуса Христа, да? 그래서 그 최후의 만찬 그림에 보면은 И когда мы смотрим эту картину «Последней вечери», 그 예수님의 품에 이렇게 옆으로 기대어 앉은 사람이 요한입니다. ну, как раз справа в объятиях Иисуса Христа, вот полулежа, это как раз и есть изображен апостол Иоанн. 우리 저기 그림 있죠. Вот как раз у нас в холле висит эта картина. 그 예수님 품에 안겨 있는 사람이 요한이니까 именно 다시 한번 в объятиях. 나가시면서 보시면 좋겠어요. И Иисуса находится как раз ученик Иоанн. Вы можете выйти, потом посмотреть. 그 еще раз. 사도 요한이 5권의 성경을 기록했습니다. И апостол Иоанн написал 5 книг Библии. 그래서 요한이 쓴 성경은 금방 우리가 알아볼 수 있어요. И мы вот, его книги, да, они отличаются особой чертой. Читая, мы можем сразу узнать, кто есть автор. 왜냐하면
그 성경 제목에 요한이라는 이름이 다 들어가 있거든요. Потому что, вот, еще раз. 성경 이름에 요한이라는 말이 다 들어가 있습니다. Потому что в Библии, да, вот часто мы встречаемся со словом Иоанн. 요한복음, Есть Евангелие, во-первых, Иоанна, 그다음에 요한 서신서세계, затем 3 послания Иоанна, 그리고 마지막 책 요한계시록. и последняя книга Откровений Иоанна, апостола Иоанна. 그러니까 66권 중에서 요한이 쓴 5권의 기록은 분명하게 우리 눈에 드러납니다. И потом 5 книг, которые Иоанн написал, из всех 66 книг Библии, да, они вот явно бросаются нам в глаза. 이 5권의 그 성경이 다 필요했던 거예요. И вот эти все 5 книг Библии, они были просто необходимы, все нужны были. 요한복음은 무엇 때문에 기록했을까요? Для чего была написана книга Евангелия от Иоанна? 요한복음을 기록한 목적이 매우 분명합니다. Там была четкая ясная цель написания этой книги Евангелия от Иоанна. 요한 1서에다가 책갈피를 끼워 두시고요. Оставьте закладку в это 1 Иоанна. 끼워 두시고 요한복음 20장 한번 Давайте откроем 보겠습니다. Евангелие от Иоанна, 20 глава. 20 глава Евангелия от Иоанна. 요한복음 20장 30절 31절입니다. И стихи 30, 31, страница 128. 20 глава, стихи 30, 31. Читаем. «Много сотворил Иисус пред учениками своими и других чудес, о которых не писано в книге сей. Сие же написано, дабы вы уверовали, что Иисус есть Христос, Сын Божий, и, веруя, имели жизнь во имя Его». 자, 요한복음을 기록한 목적은 분명하잖아요. Мы четко здесь видим цель написания Евангелия от Иоанна. 예수께서 하나님의 아들 그리스도이심을 믿게 하려 함이다. Чтобы люди уверовали, что Иисус есть Христос, Сын Божий. 그러니까 예수님께서 그리스도라는 사실을 믿도록 하기 위해서 이거를 기록을 했다는 거죠. Значит, вся книга написана, чтобы уверовали, что Иисус и есть Христос. 이게 첫 번째 목적입니다. Это первая цель 이 написания. 사실을 믿는 자에게 주시는 선물이 있는데 И есть дар, который дается верующим в этот факт. 여기 지금 И здесь 또 написано, 너희로 믿고 그 이름을 이 힘입어 веруя 생명을 얻게 하려 합니다. имели жизнь во имя Его. 자, 우리는 살아 있습니다. Вот мы живые сейчас. 생명을 가지고 У 있습니다. нас есть жизнь. 그런데 생명을 가진 사람들에게 다시 생명을 주겠다 그랬습니다. Но вот имеющим жизнь сказано, что будет еще жизнь дана. 자, 이건 영생을 말하는 Да, речь 겁니다. идет, конечно, о 영생. жизни вечной. 자, 요한복음 5장 5 глава от Иоанна. Евангелие от Иоанна, 5 глава, 요한복음 5장 39절입니다. 39 стих. 읽어보겠습니다. Нашли, читаем. «Исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне». 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 То есть вы 그랬잖아요. будете через Писание иметь жизнь вечную. 1차적으로 이 요한복음을 얘기하는 То 겁니다. есть в первую очередь речь идет о Евангелии от Иоанна. 그래서 요한복음을 올바로 읽고 받아들인 사람은 그 결과로 영생을 얻는다는 거죠. То есть кто правильно читает Евангелие от Иоанна, да, и принимает это, в итоге будет иметь жизнь вечную. Об этом сказано. 그리고 성경은 내게 대하여 증거하는 것이로라 그랬어요. И сказано, что они, то есть Писание, да, свидетельствуют о мне, об Иисусе. 요한복음은 예수님이 하나님의 아들, 즉 하늘에서 오신 분이다. 하나님이다라는 사실을 증거를 하고 있는 То 겁니다. есть Евангелие от Иоанна свидетельствует о том, что Иисус есть сам Бог, пришедший с небес, Сын 그래서 Божий. 성경을 우리가 가까이 하면서 То есть приближаясь к Библии, 혹은 교회를 다니면서 либо посещая церковь, 혹은 하나님을 믿는다고 말하면서 либо говоря, что веруем в Бога, 내가 영생을 얻었는가 하는 문제를 반드시 살펴봐야 됩니다. непременно должны рассмотреть этот вопрос. Имею ли я жизнь вечную? 영생을 Да? 얻지 못했다면 Если нет этой жизни вечной, 그건 헛된 거잖아요. тогда все это попусту. 목적에 어긋나는 거다 그 То есть 말이에요. ты отходишь от цели. 자동차 운전 학원에 1년, 2년을 다녔습니다. Вот ты ходил в школу, да, по вождению, год, 2 ходил, 시험도 여러 번 несколько 봤습니다. раз экзамены сдавал. 근데 그 결과 뿌라바를 받지 못했다면 Но если в итоге всего ты не получил права, 무슨 소용이 ну 있어요? какой толк был хождения? 시간 낭비, 돈 Да? 낭비한 Потерял 거잖아요. только время и деньги потерял. 교회를 다니고 성경을 읽고 하나님을 섬긴다고
자신 있게 В 말하지만 то же время ты ходишь в церковь, можешь уверенно сказать, что ты читаешь Библию, что ты знаешь. 결과적으로 영생을 얻었다는 확신이 Но 없다면 если в итоге нет уверенности в том, что ты имеешь жизнь 이건 вечную, 헛된 да, 신앙이에요. то 헛된 это 신앙. пустая вера 다른 말로 просто. 하면 하나님께 받아들여지지 않는 신앙. Другими словами, у тебя есть такая вера, которую Бог не принимает. 내가 하나님을 믿는다는 것은 짝사랑에 불과했다 그 То есть 말이에요. получается то, что я верую в Бога, это просто вот какая-то односторонняя любовь, безответная любовь. 자, 그래서 요한복음은 Поэтому апостол Иоанн, 예수가 하나님의 아들이심을 믿고 영생 얻도록 하기 위해서 чтобы 그리스도를 написал 증거하는 책입니다. эту книгу, чтобы свидетельствовать об Иисусе Христе, что Иисус Христос есть Сын Божий, и веру в Него имели жизнь вечную. 2주 전에 전도 집회는 바로 요한복음을 출발점으로 해서 사람이 어떻게 영생을 얻는가 하는 얘기를 드린 겁니다. Вот 2 недели как раз назад у нас был библейский семинар, и мы начинали с того, что говорил Иоанн, да, что для чего написана эта книга, чтобы в итоге, изучая, мы имели жизнь вечную. 요한은 요한복음을 기록한 것에서 그치지 않습니다. Но апостол Иоанн не завершил вот только тем, что написал эту книгу. 교회에 새 편지를 3번 합니다. Евангелие от Иоанна еще 3 раза он пишет послание церквам. 우리가 오늘부터 살펴볼 요한 1서, И вот сегодняшнего 2서, дня 3서입니다. мы будем рассматривать 1, 2, 3 книги Иоанна. 이건 왜 기록했을까요? А для чего эти-то книги написаны? 영생을 참으로 얻은 사람은 어떠한가 하는 문제를 지금 밝히고 있는 거예요. Тут же рассматривается вопрос, если человек действительно получил жизнь вечную, каким он должен быть? 사람은 자기의 믿음을 반드시 시험해 봐야 된다는 얘기를 하고 있는 То есть 겁니다. говорится о том, что человек непременно должен испытать, проверить свою веру, 왜냐하면 거짓된 가르침도 있고 потому что есть и ложное учение, 유사품도 있고 모조품도 있다는 есть 거예요. какие-то аналогии, подобия есть. 그래서 주의하라 그 말이에요. И 주의하라. поэтому, чтобы мы были внимательны. 그래서 그런 것들은 우상에 불과한 것이기 때문에 우상에서 자신을 지키라는 거예요. Вот все это относится к идолам, да, вот эти ложные учения и так далее. Поэтому и написано «храните себя от идолов». 하나님을 믿는다고 생각을 했는데 Вот человек думал, что он верует в Бога, 자기 삶에 드러난 것들은 우상 숭배에 불과할 수도 но 있다는 то, что 거잖아요. проявляется в его жизни, это все относится к идолопоклонству. Вот такое может быть. 우리 시대는 증거할 필요도 없이 기독교 전성시대라고 말할 수 있습니다. Ну, тут наше время и доказывать не надо, да, это сейчас христианство испытывает период расцвета. 한 도시 안에도 수많은 교파와 교단과 교회가 Бывает, что в 가득합니다. одном городе очень много конфессий, деноминаций, много церквей. 이런 가르침도 있고 Есть 저런 такое 가르침도 учение, 있습니다. есть другое учение есть. 혹은 이런 삶의 방식도 있고 저런 삶의 방식도 있어요. Либо есть вот такой образ жизни, другой образ жизни пропагандируется. 시간이 지나갈수록 차이가 점점 커져갑니다. И чем больше проходит времени, разница между ними становится все больше. 마치 혼란을 겪지 않고서는 기독교를 진실로 이해할 사람이 아무도 없는 것처럼 느껴지기도 해요. И чувствуется, да, как будто бы какой-то вот хаос, какой-то вот такая путаница, да, человек не может понять, в чем же заключается суть христианства. 저마다 자신이 Да. 옳다고 얘기합니다. Потому что каждый считает себя правильным. Что 이런 혼란 속에서 진실은 무엇인가? И вот такой путаница. В чем же истина тогда? 이건 중요한 문제가 아닐 수 없잖아요. И это, естественно, это не может быть неважным вопросом, так? 사도 요한은 그래서 Поэтому апостол Иоанн 참된 것이 무엇인지 밝히기 위해서 이 서신을 기록한 вот эти 거예요. вот послания он написал, чтобы показать, в чем же заключается истина, что является истинным. 근데 요한일서를 이렇게 읽다가 И 보면 когда мы читаем первое послание Иоанна, 같은 말을 계속해서 반복하고 있다는 느낌을 받게 되는 거예요. мы чувствуем, да, что одни и те же слова часто повторяются. 그래서 이 서신을 공부할 수 있는 한 가지 좋은 방법은 Поэтому есть очень хороший способ исследовать, изучать эту книгу, это 같은 послание. 내용을 말하는 구절들을 함께 모아보는 거예요. Вот эти похожие слова, выражения собрать в одну связку. 자, 그러면은 이 서신이 무엇을 말하는지 쉽게 이해할 수 И тогда 있습니다. легко вы сможете понять, о чем же говорит данное послание. 그래서 여러분도 성경을 요한일서를 혼자서 이렇게 읽어가면서 И когда вы сами отдельно будете читать первое послание Иоанна, 같은 내용을 말하고 있는 구절들을 다 이렇게 모아보세요. попробуйте собрать, да, вот схожие по содержанию стихи.
자, 그러면 크게 세 가지를 얘기하고 있다는 것을 И 발견하게 тогда 될 вы 겁니다. обнаружите, что там в основном, на самом деле говорится о трех больших темах, да, аспектах. 요한의 목표는요. И целью Иоанна было, 이것이 아니고 저것이다라고 말하는 데 있어요. вот заключается в том, чтобы сказать, что не в этом истина, а в том истина. 그리스도인이 이 서신 전체에 걸쳐서 그리스도인이 빛 가운데 행하고 있는가? Вот через это послание христиане должны понять, вот они ходят во свете сейчас. 그리고 하나님과 올바른 사귐을 가지고 있느냐? Имеют ли правильное общение с Богом? 이런 주제들을 다루고 있는 거예요. То есть вот эти темы затрагиваются здесь. 그래서 구조적으로는 И по структуре, если посмотреть, 1장과 2장은 1 и 2 главы, 내가 하나님의 자녀로서 올바른 교제 가운데 있는가, 사귐 가운데 있는가 하는 문제를 다루고 있고, вот затрагивает вопрос, если я христианин, да, нахожусь ли я в правильном общении с Богом. 3장부터 5장까지는 А с 3 по 5 главы 내가 참으로 하나님의 자녀인가 하는 문제를 다루고 있어요. затрагивается вопрос, действительно ли я являюсь детем Божьим. 근데 그 둘이 나타나는 특징이 거의 동일하기 Но 때문에 поскольку особенности, которые там проявляются, они почти одинаковые, схожие, 큰 틀에서 и в большой рамке, если 이것들을 посмотреть, 구분해서 살펴보면 되는 겁니다. можно просто чуть-чуть разделить и рассматривать. 자, 다양한 주제들이 섞여 있는 것처럼 보이지만은 То есть такое впечатление, что как бы разные темы тут сплелись, да, смешались, 사실은 세 가지를 얘기하고 но 있어요. фактически там затрагиваются 3 большие проблемы. 그래서 참된 그리스도인은 Поэтому истинный христианин, 이것이 아니고 저것이다라고 얘기를 하는데, когда говорит, что не это, а то, 자, 교리적인 시험을 통과할 수 있어야 됩니다. он должен 교리적인 시험. уметь тем самым, да, вот пройти, вот это, сдать экзамен на знание доктрины, учения. 자, 두 번째는 И второе, 참된 그리스도인은 если истинный христианин, 도덕적인 시험을 통과해야 также 됩니다. должен сдать экзамен на мораль и нравственность. 자, 그다음에 세 번째는 Третье, 참된 그리스도인은 настоящий христианин, 사랑이라는 시험을 통과할 수 있다고 также 지금 얘기를 하고 있는 говорится 겁니다. о том, что должен сдать экзамен на любовь. 큰 틀에서 이 세 가지를 얘기하고 있고, То есть в большой рамке рассматриваются вот эти 3 аспекта. 이 중에 하나라도 통과하지 못한다면 Если кто-то не сдаст хотя бы один экзамен среди всего этого, 참된 그리스도인이 тогда 아니라고 얘기를 하고 있는 говорится о 겁니다. том, что он не является истинным христианином. 운전면허를 딸 때는 뭐 일정한 점수만 받으면 되겠지요. 그 Ну, когда 이상 получает права, нужно какие-то баллы набрать, так ведь? 보통 для получения 어느 прав. 정도 점수해야 되죠? А примерно сколько баллов там, ну, или очков надо набрать? Сколько процентов? 75? Мгм. 그러니까 75점을 맞아도 100점이고요. Даже 75%, да, получаешь, но все равно это же причисляется к 100%. 99점을 맞아도 100점이에요. Если 99 очков, тоже считается как 100%. 근데 74점은 안 되는 Но уже 거잖아요. 74 не подходит. 근데 오늘 이 시험은요. А вот сегодняшний экзамен, это, 셋 중에서 어느 하나만 있어야 된다는 얘기가 아니고 здесь не говорится о том, что из 3 ты должен хотя бы один экзамен сдать. 필수적으로 이 세 가지가 드러난다는 얘기입니다. Просто необходимо вот эти 3 момента должны проявляться в твоей 셋 жизни. 중에 어느 하나만 없어도 Если одного из 3 не будет, 그것은 네. 하나님께 받아들여질 수 없다. тогда вот 참된 믿음이 такая- 아니다 이렇게 말하고 있는 эта 거예요. вера не истинна, она не будет принята Богом, вот так говорится. 그래서 우리가 이걸 얼마나 명확하게 알고 있어야 И 되겠습니까? поэтому насколько четко мы должны разбираться и знать во всем этом. 너나 없이 다 하나님을 믿는다, 구원 받았다고 말할 수는 있는데 Каждый человек может сказать, что верует в Бога, что он спасенный. Говорить-то 정말로 может. 하나님의 시험을 통과했느냐를 묻지 않고 있는 Но 거예요. он тем самым не задает вопрос, действительно ли я сдал все экзамены перед Богом. 이 세 가지 시험을 통과하지 못하면 자기 주장에 불과한 거예요. А если он не сможет сдать вот эти 3 экзамена, он будет только настаивать на своем. 자기 확신에 네. 불과한 겁니다. Это только твоя уверенность и все. 많은 사람들이 하나님을 믿는다고 말하는데 Сколько людей говорят, что они веруют в Бога? 반대의 질문을 던지지 않고 있어요. Но вот себе они не задают другой вопрос, противоречивый вопрос, противоположный. 하나님도 나를 Да? 믿는가? А насколько Бог признает мою веру? 이런 질문 던져보셨어요? Вот вы задавали себе такой 내가 вопрос? 믿는 건 Я 틀림없는데 точно знаю, что я верую в Бога. 하나님도 나를 А вот 믿는가? Бог, насколько верует в меня? 답은 Ответ
이 세 가지 시험을 통과했을 때 Только когда 과연 человек 그렇다라고 얘기할 수 있어요. сдает вот эти 3 экзамена вышеназванные, он тогда может сказать, что да. 그래서 요한일서 첫 번째 교리적인 시험은 И вот первый вопрос 1 Иоанна, который затрагивает вопрос о знании доктрины. 예수가 하나님의 아들이심을 믿느냐 하는 거예요. 예수가 Веруешь 하나님의 ли ты, 아들이심을 что 믿느냐. Иисус является Сыном Божьим? 여러분, 하나님의 아들 그 말이 무슨 말이에요? А что же означает вот эта фраза «Сын Божий»? 하나님이다 그 말이에요. Это означает, что Он есть Бог. 본질이 하나님이시다 그 То есть 말이에요. по сути своей Он есть Бог. 그래서 하나님은 진리의 하나님이신데 А Бог есть Бог истины. 사도 요한은 두 번이나 하나님을 진리의 영이라고 이렇게 표현을 하고 И апостол 있습니다. Иоанна 2 раза говорит о том, что Бог есть Бог истины. 그래서 오늘은 Поэтому 요한일서를 сегодня 군데군데 함께 Мы где-то 찾아볼 местами 거니까요. будем находить вот эти книгу, в книге Иоанна первой. 성가시게 생각하지 말고 찾아서 같이 한번 눈으로 Пусть это вас 확인하시기 не 바랍니다. затруднит, да, но тем не менее будем открывать своими глазами, читать. 할 수만 вместе. 있으면 요한일서를 벗어나지 않고 얘기를 드리려고 И я по 합니다. возможности буду стараться не отходить от первой книги Иоанна. 자, 요한일서 Первый. 4장 6절을 보시죠. Итак, 1 Иоанна 4 глава, 6 стих. 6 стих читаем. «Мы от Бога, знающий Бога слушает нас. Кто не от Бога, тот не слушает нас. Посему-то узнаем духа истины и духа заблуждения». 여기도 매우 쉽게 돼 있잖아요. Тут очень просто сказано, да? 하나님을 아는 자는 Кто знает Бога, 하나님께 속한 자는 то есть кто принадлежит Богу, 우리 말을 듣고 слушает нас, 하나님께 속하지 않은 자는 아, 또 우리 말을 нет 듣지 Бога. 아니한다. тот не слушает нас. 자, 어렵습니까? Сложно это понять? 하나님 말씀에 순종한다 그 말이에요. То есть речь идет о повиновении Слову Божьему. 당장 순종하지 않더라도 Но даже тут же не получается слушаться слов Его. 하나님의 말씀이 이러하시다라고 기록이 돼 있으면 Но если написано, что Слово Бога это то-то, 그쪽 방향으로 Да. 삶을 추구해 가려는 성향, 태도를 가지고 то 있는 хотя бы у 거예요. тебя есть желание, да, вот жить как раз по этому Слову Божьему. 매사에 그런 Да. 성향이 드러납니다. То есть во всем вот эта вот тенденция должна проявляться. 행동으로 연결이 되기도 하고 То есть когда взаимосвязывается с твоими поступками, делами, 아직은 마음 안에 태도로 자리 잡고 있을 ну 뿐일지라도 пусть пока что только ты занимаешь эту позицию, что ты хочешь пока так жить, 순종하고자 하는 의지, 마음이 있다 그 말이에요. это означает, что у тебя все же, по крайней мере, есть воля, да, то есть желание жить послушанием. 그러니까 하나님의 말씀과 교회를 떠날 수가 없게 돼 있는 И поэтому 거예요. ты не можешь отойти от Слова Божьего, от Церкви Его. 이건 본성의 Да. 문제다 그 말입니다. Это 본성. вопрос нашего инстинкта, натуры нашей. 왜? Почему? 여기 지금 이렇게 돼 있잖아요. Вот здесь как написано. 왜 이런 현상이 Вот 나타나느냐? почему такие явления происходят? 진리의 영과 미혹의 영을 이로써 아느니라. Потому что есть Бог истины, да, что ты знаешь, что такое дух заблуждения и дух истины. 하나님을 진리의 영이라고 얘기를 했습니다. Вот про Бога 진리의 영. сказано, что Бог есть дух истины. 성경은 진리를 기록하고 있기 А 때문에 Библия же как раз пишет о духе, о истине. 하나님께 속한 사람은 이 진리를 Поэтому 벗어날 수 없습니다. кто от Бога, кто принадлежит Ему, он не может отойти от этой истины. 하나님의 말씀을 벗어나면 양심의 가책이 생기고 양심의 갈등이 А 찾아오게 돼 если 있어요. от слова истина отходит, тогда вот угрызение совести бывает, да, совесть не дает покоя ему. 정상적으로 신앙생활 하지 않으면서 А когда человек нормальным образом не живет духовной жизнью, 나는 구원 да, 받았다고 아무리 외쳐도 и как бы 소용없어요. он ни кричал, что он спасенный человек, какой толку не будет. 그리스도인의 양심은 새로워졌기 때문에 다릅니다. Да. А совесть у христиан обновилась, поэтому здесь уже по-другому работает. 진리를 향해 서도록 돼 있다 그 То есть 말이에요. человек будет стоять на стороне истины. 요한복음에서도 Также и в Евангелии от Иоанна, 예수님은 자신이 친히 진리라고 이렇게 선포하시거든요. когда Иисус провозглашает, да, что Он сам есть истина. 내가 길이요 진리요 생명이니 이렇게 말씀하셨죠. Он же сказал там, «Я есть путь, истина и жизнь». 나로 말미암지 않고는 아무도 아버지께로 올 자가 И 없느니라. никто не приходит к Отцу, как только через меня. 예수 그리스도를 올바로 이해하고 믿지 않는 한 하나님과 아무런 관계가 없는 거예요. Если человек правильно не знает об Иисусе Христе и правильно не верует, то он не имеет никакого отношения к Богу.
예수님이 자신이 진리라고 말씀하신 데는 뜻이 있지요. Поэтому не зря Иисус говорил, да, что Он является истиной. 즉, Иисус. 하나님은 진리에 관심을 가지고 계신다. И именно Бог проявляет большой интерес к истине. 그리고 예수님 자신이 진리의 기준이 되신다 이런 뜻이죠. То есть это означает, что сам Иисус Христос является мерилом, критерием этой истины. 우리가 이러한 참된 사실 진리를 붙들고 있느냐? И вот держимся ли мы за эту истину 이거 настоящую, 첫 번째가 правду? 교리적인 시험이 되는 Вот 거예요. этот первый экзамен по знанию учения. 요한은 매우 분명하게 얘기합니다. И апостол Иоанн очень четко говорит. 예수님을 육체를 입고 오신 그리스도다 이렇게 Он 얘기합니다. говорит об Иисусе Христе, что Он Христос, который пришел воплоти на эту землю. 이것이 하나님의 아들을 믿는다는 뜻이거든요. Вот это и означает, что ты веруешь в Сына Божия. 예수님은 Иисус 하나님이시고 есть Бог, 동시에 и в то же время 사람이시다라고 есть 밝히고 있는 거예요. человек. Вот это показывается. 이건 사람의 이해를 넘어서는 거예요. То есть это выше всякого человеческого понимания. 그래서 Да? 이와 같은 지식이 내 마음속에 믿어진다는 것은 И то, что человек может уверовать в вот такую подобную истину, 성령의 역사로서만 가능한 거예요. мы понимаем, что это было только благодаря действию Святого Духа. 많은 사람들이 여기서 혼란을 Вот 겪는데 многие люди здесь запутываются, 자기 생각으로 Да. 이해가 안 되기 때문에 поскольку на основе своих мыслей он не может понять, 교회 안에 있지만 여전히 안개 속에 있는 것과 같아요. то есть он вроде бы находится в церкви, но все также находится в каком-то тумане. 근데 요한일서는 분명하게 Да. 얘기합니다. Но апостол Иоанн четко здесь говорит, 예수님이 하나님이시다 이렇게 선언을 он просто 해버려요. провозглашает, что Иисус есть Бог. 즉 사람이시고 То есть он 동시에 하나님이시다. и человек, и в то же время Бог, Бога-человек. 그런데 이 편지를 받는 사람들은 Но вот те, которые получили данное послание, 아마 에베소 교회였을 скорее 거예요. всего, предполагают, что это верующие церкви 여기 Ефесии, 거짓이 이렇게 널리 퍼져 있었던 там, где 거예요. была 거짓이. сильно распространена ложь в этой церкви, 예수님은 что Иисус, 육체를 취하지 않으셨다. Он не имел плоти, говорят, 예수님은 하나님이실 뿐이다. что Иисус это только Бог. 이런 말 하는 사람들이 교회 가운데 일어나기 시작한 То 겁니다. есть вот так стали появляться люди в церкви, которые наставили на этом. 이것이 발전해서 나중에 영지주의자가 되는 И потом 거잖아요. все пошло 영지주의자들. дальше развиваться, и в итоге появились агностики. 당시에는 드물었지만 Раньше тогда было меньше их. 또 반대 의견도 있었어요. И было еще противоположное мнение. 예수님은 사람일 뿐이다 что- 이렇게 주장하는 사람도 Вот 있었어요. появились люди, которые настаивали, что Иисус только человек. 이 두 가지 중에 하나를 취하면 И если когда человек выбирает только одну сторону из двух мнений вот этих, 그러면서 하나님을 믿는다고 말하면 и говорит еще при этом, что он верует в Бога, 그는 거짓 그리스도인이다. 성경은 тогда 이렇게 말하고 있는 Библия 거예요. говорит, что это лжехристианин. 그래서 Поэтому 사람들이 люди, 어떤 거짓된 교사들이 либо лжеучителя, 육체에 속한 인간 예수님하고 когда вот сравнивают Иисуса Христа, который это только как человек, у него только плоть, 영에 속한 그리스도를 분리시키는 거예요. и вот еще отличают отдельно Иисуса Христа, у которого только дух. Да? 그런 사람들이 교회 Да. 안에서 생긴 То есть вот 겁니다. такие люди стали появляться в церкви. 그러니까 하나님의 신성과 인성을 분리시켜서 생각을 하는 То есть они 거예요. размышляют, да, отдельно, да, вот так, разделяя богоцентричность Иисуса Христа или как, что он только как человек. 보통 거짓된 가르침은 А божественность и человечность. Обычно ложное учение, 교회 안에서 가르치는 사람들에게서부터 생깁니다. оно начинается с людей, которые учат церкви, да, с наставников. 여기 잡아두시고 Оставьте 사도행전 20장 보시면 Закладку Деяний откроем, книгу Деяний, 20 глава. 자, 에베소 교회 장로들을 모아두고 사도 바울이 얘기합니다. 20 глава Деяний, где апостол Павел, собрав старейшин церкви Ефесской, говорит им. 29절 30절입니다. 20 глава, 29-30 стихи, страница 157. 20 глава, 29 и 30 читаем. «Ибо я знаю, что по отшествии моем войдут к вам лютые волки, не щадящие стада. Из вас самих восстанут люди, которые будут говорить превратно, дабы увлечь учеников за собою». 자, 에베소 교회 장로들을 모아두고 바울이 말합니다. Апостол Павел тут выступает перед старейшинами церкви в 자신이 Ефесе. 떠난 다음에 흉악한 일이가 교회 가운데 들어올 거를 생각한 Он говорит, что 거예요. я вот не знаю, что по отшествии моем
войдут к вам лютые волки. 여기 흉악한 이리가 누구겠어요? Как вы думаете, кого он имел в виду под лютыми волками? 사단에게 격동을 받은 거짓 선생, 거짓 선지자들을 Это 말하는 겁니다. лжеучителя, лжепророки, да, которые вот подвигают на все плохие дела именно сатана. 그래서 양떼를 아끼지 아니하며 Не щадящие стадо. 제자들을 끌어서 자기를 좇게 Да. 하려고. Чтобы вот учеников увлечь за собою. 자, 목적이 다르죠. То есть цель уже другая мы видим. 하나님의 영광을 취하는 것이 아니라 자기의 Да. 영광을 취하는 Эти 거예요. люди ищут не славы Божией, а своей славы ищут. 목사가 Вот представим, пастор, 교회에 나온 사람들을 자기를 따르고 тех людей, которые приходят в церковь, он хочет, чтобы они следовали за 오직 ним, 자기의 말만 듣게 하고 чтобы только слушали его слова. 그리고 자신의 탁월함을 드러내기를 И 좋아하고 очень любит показать свое превосходство какое-то. 자기를 쫓게 하려고 Тоже, чтобы увлечь учеников 주님을 за 쫓게 해야 되는 게 собой. 맞잖아요. Вместо того, чтобы они следовали за Богом. 모든 교회의 지체는 마땅히 십자가의 예수 그리스도를 가르쳐야 되는데 То есть все члены церкви всегда должны указывать на Иисуса Христа, распятого на кресте. 모든 성경이 예수 그리스도를 가리키고 있는 것처럼 И так же, как все Писание, оно учит нас об Иисусе Христе, 어떤 목사도 ни один пастор, 예수 그리스도를 가리켜야 되는 да, то 겁니다. есть каждый пастор должен учить об Иисусе Христе. 제일 웃음 나오는 게 뭔 줄 아세요? Вы знаете, больше всего, 제 경험상 ну, по моему опыту, больше всего смешно бывает. 목사를 소개하는데 Вот знакомимся с пастором каким-то, 아무개 목사 и говорят, представляете, вот такой-то пастор, 사진 딱 하나 있고요. вот фотографии его там есть. 어느 대학교를 Какой-то 나왔고 университет он 어느 закончил, 신학교를 졸업을 했고 какую-то семинарию завершил, 어느 과의 신학 박사이고 ну, какую-то степень докторскую имеет 다 богословие, 이렇게 적어져 по 있어요. какой специальности, все это написано про него. 뭐 선의로 그렇게 할 수도 있지요. Ну, конечно, благое намерение наверное, было, 그러면 по-доброму хотели. 그 이력을 보면서 Но читая его 우리는 биографию, 무엇을 느낄까요? вот что мы должны почувствовать при этом? 그 사람은 왜 그렇게 적었을까요? Почему он так себя представил? 모두가 그렇지는 않겠지만 Конечно, не все так делают. 그 목사의 탁월함을 드러내고 싶었던 거잖아요. Тем самым он хотел свое превосходство показать, да, что он такой непростой человек. 그런 소개 자체가 Вот само такое представление о 예수 себе, 그리스도를 따라오라고 Да. 말하고 있는 것이 아니라 나를 따라오라고 те 지금 самые 얘기하고 있는 거 способствуют тому, 아닐까요? чтобы не за Иисусом Христом мы следовали, а как бы за Ним следовали, да? Разве не так? 악이 없이 한 사람도 물론 있을 거예요. Конечно, без всякого умысла злого кто-то так делает, 그런데 но 주어진 결과는 в 마찬가지예요. итоге все равно вот такой результат будет один и тот же. 사람들은 좋아합니다. Конечно, людям это нравится. 우리 목사님이 이런 что наш 사람이고 пастор 저런 вот 사람이고 такой человек, 이런 학위를 가지고 имеет 있고 такие 뭐 степени он. 내가 따르는 사람이 이왕이면 탁월한 사람이면 좋겠지요. Конечно, хорошо было, если я за кем-то следую, чтобы этот был необычный человек, да? 성경에 Но Библии- 성경에 나타난 사도들은요. Если посмотреть на апостолов, описанных в Библии, 탁월해서 선택을 Да. 받은 것이 они были 아니거든요. избраны Богом не из-за какого-то превосходства, исключительности. 그들은 능력이 Да. 없었고 У них не было особой 배운 силы, 것이 없었고 не очень были образованные. 미천했기 때문에 Ну, они были, в общем, жили бедно еще. 그들을 들어서 하나님이 Но 사용하신 Бог, тем не 거예요. менее, их, да, избрал, 왜? использовал. 기본적으로 겸손할 수 있었거든요. Почему? Потому что в основе своей эти 있었어요. люди могли быть смиренными. 사도 바울은 Апостол Павел 아주 잘 배운 사람이잖아요. очень был образованным человеком того времени. 그런데 그의 삶 속에서 끊임없이 고난을 통해서 하나님이 그를 낮추셨잖아요. Но в его жизни были одни скорби и трудности, да, и тем самым через это Бог его смирял. 모세는 애굽의 А 왕자였지만 Моисей был сыном дочери фараона в 그 상태로 Египте. 하나님께 쓰임을 Да. 받을 수가 없었기 때문에 И поскольку в таком состоянии Бог не мог его использовать, 40년 미디안 и 광야를 40 허락하셨잖아요. лет его жизнь допустил, чтобы он жил в пустыне Медиамской. 낮추고 또 낮추시고 То есть он и смирял Моисея. 이제 나이 80이 돼서 육체의 힘조차 없었을 И когда 때 ему стало 80 лет, когда не было вообще физической силы даже, 자기 힘이 없기 да, 때문에 поскольку твоей-то силы нет уже, 그런 그를 да, 통해서 하나님의 능력을 Но- 나타내시는 거예요. но Бог через такого немощного проявляет силу свою Божью. 그래서 하나님의 영광 Да. 받으시는 И 거거든요. поэтому он был прославлен Богом. 인도자는, И поэтому любой руководитель, 목사는, 신부는 пастор, священник, 최대한 자신을 감춰야 они 됩니다. максимально должны себя скрывать. 이게 Это 정상적이에요. нормально. 왜 자신을 Да? 감춥니까? А для чего должны себя скрывать?
나는 하나님의 말씀을 전해요. чтобы сказать, что я Слово Бога 내가 드러내야 될 доношу. 것은 예수 그리스도인 것이지 야- 나 자신이 아니다 그 Я 말이에요. должен являть Иисуса Христа, не себя. 그래서 자신을 드러내는 И 것이 когда себя являют, проявляют 그거 себя, 악한 겁니다. это зло. 그런데 사람들은 А люди, 그걸 보고 좋아해요. глядя на это, радуются. 왜? 영적으로 잘못됐기 때문에 그러는 거예요. Почему? Потому что и в людях что-то не то, проблема в духовном. 에베소 교회 형제 자매 하나하나를 불러서 바울이 이 말을 하는 것이 아니잖아요. Вот смотрите, Павел же ни одного каждого брата или сестру из Ефесской церкви вызывал и говорит вот эти слова. 에베소 교회 장로들을 Он 모아놓고 призвал старейшин, да, вот это пресвитеров этой церкви. 양떼를 아끼지 않는다. То есть не щадящие 자기만 стада. 드러나면 Вот 되는 эту 거예요. фразу, да? То есть, которые хотели только себя являть, 그러니까 자기를 показать, 쫓게 하려고 어그러진 말 하는 사람들이 나타난다. что будут говорить превратно, дабы увлечь учеников за собой. 예수님이 하신 말씀과 다른 말 하는 사람들이 나타나는 거예요. То есть появлялись люди, которые говорили совсем не то, что говорил Иисус. 100% 다른 말을 하면 얼마나 좋겠습니까? Было бы замечательно, если бы, да, если на 100% говорили превратные слова. 90%. А тут на 90% 95%, только, 95%, 99%. 99%. 하는 거예요. То есть они сначала будут говорить правильные 그런데 слова. 아주 미세한 작은 И 것이 вот малейшее 성경과 다른 말이 число 될 수도 будет 있습니다. касаться тех слов, которые отличаются от Библии. 보통은 그렇게 돼요. Обычно так бывает. 그러니까 겉으로 보기에는 경건해 И 보이는 поэтому 거죠. внешне кажется все благочестиво. 자, 그래서 이런 사람들이 나타난다고 분명하게 И 경고했습니다. явно идет предупреждение, что вот такие люди появятся. 그러니까 바울이 너희를 Поэтому Павел говорил, 주와 그의 말씀에 부탁한다 이렇게 돼 있잖아요. я поручаю вас Господу и Слову Его. 자, 거기 31절, 32절 안 읽겠습니다. Мы не будем читать 31, 32 стихи. 내가 너희들을 훈계하던 눈물로 훈계하던 말을 기억해라. Вы помните мои слова, даже, которые непрестанно со слезами говорил вам, 32절에 보면은 учил. И в 32 стихе 내가 너희를 주와 ныне 및 그 은혜의 말씀에 부탁한다. предаю, то есть поручаю вас, да, братья, Богу и Слову благодати 목사가 Его. 불필요한가? А что, тогда пасторы не нужны? 그렇지 않아요. Нет. 말씀을 가르치는 사람을 교회 가운데 세우셔요. То есть Бог ставит среди церкви наставника Слова. 근데 그 말씀을 통해서 И вот, ну, чтобы через Его слова 예수 그리스도와 Да. 그리스도께서 하신 말씀을 높인다 그 말이에요. возвышался Иисус Христос и Слово Его. 그래서 사람이 높아질 이유가 전혀 И 없습니다. поэтому 교회 абсолютно 가운데서. нет причины в церкви, чтобы человек возвышался. Так? 목사가 더 경건한 사람이면 얼마나 Это 이상적이에요. было бы идеально, если бы пастор был бы наверное, более духовным, чем вы. 여러분 그러나 Но 목사보다 경건한 형제 자매들이 많아야 좋은 교회예요. хорошая церковь, когда больше именно братьев-сестер, которые будут, наверное, духовнее, чем пастор. 그가 Да. 뛰어났기 때문에 목사로 세움을 받은 것이 아니고 И пастор ставит не его за какие-то исключительные качества, 그가 가장 경건했기 때문에 목사로 Да. 세운 게 и 아니잖아요. Бог выбирает его не от того, что он самый такой благочестивый. 목사는 Пасторы, 교회 가운데서 하는 역할이 다를 뿐이에요. они только отличаются ролью в церкви. 말씀을 Понимаете? 전하는 가르치는 Да. 역할이에요. То есть у него роль в чем заключается? Чтобы 동일한 형제로서입니다. доносить Слово Божие, учить Слово Божие, ну, будучи как равным братьям всем. 차이는 역할의 차이일 То есть 뿐이에요. разница только в роли его. 탁월함의 차이가 아니다는 Да. 걸 아셔야 됩니다. Знаете, мы должны знать, что он не отличается чем-то. там. 많은 사람들이 오해를 해요. Многие люди неправильно понимают, 목사가 더 탁월하다고 что 생각하는 пастор 거예요. это исключительно, он 개인적으로 превосходный. 여러 방면에서. С любой, во всех сторонах жизни он вообще отличается от нас. 그럴 리가 없잖아요. Такого не может быть, 그건 거짓입니다. иначе это ложь. 자, 어찌됐든 교회 가운데서 거짓말하는 사람들이 일어나는데 Итак, в церкви возникали люди, которые говорили ложь. 이 교회 가운데 지금 얘기를 하는 거예요. И значит, то, что происходит в этой церкви, идет речь. 어떤 사람들이 Некоторые люди 예수님은 육체를 취하지 않으셨다고 주장을 하기 시작해요. стали настаивать на том, что у Иисуса не было плоти. 자, 거짓입니다. Но это же ложь. 그래서 Поэтому 디모데전서 4장에 보면은요. 1 Тимофея 4 главе, 자, давайте откроем. 찾아보겠습니다. 1 послание Тимофея, глава 4. 성경은 엄히 경고하고 있습니다. Библия очень строго предупреждает. Страница 254. 디모데전서 4장 1 Тимофею 4 глава, 3절 4절입니다. 3-4 стихи.
запрещающих вступать в брак и употреблять пищу то, что Бог сотворил, дабы верные и познавшие истину вкушали с благодарением. Ибо всякое творение Божие хорошо. 미안합니다. Ой, извините, мы не то 디모데 читаем. 후서 2 4장입니다. Тимофея, 4 глава, 3절 4절입니다. 3-4 стихи. 4 глава, 3-4. «Ибо будет время, когда здравое учение принимать не будут, но по своим прихотям будут избирать себе учителей, которые льстили бы слуху, и от истины отвратят слух и обратятся к басням. 자, 때가 이른다 그랬어요. 때가 Ибо 이른다. придет время, будет 특히 주님 время, 오실 때가 가까워지면은요. особенно с приближением второго пришествия Иисуса Христа, 사람들이 바른 교훈을 받지 않습니다. люди не хотят принимать здравое учение. 성경은요. 교훈 그렇게만 얘기하지 않고 올바른 И Библия 교훈이라고 тут 항상 при 이렇게 этом говорит, 얘기합니다. всегда говорит, не просто учение, а именно здравое учение, 왜 правильное 앞에 учение. 교훈 앞에 그런 단어를 Да? 쓰죠? Почему перед учением ставится вот это прилагательное здравое? 교회 안에 Потому что в церкви 건강하지 않은 올바르지 않은 교훈이 언제든지 일어날 수 있기 때문에 이런 всегда 얘기하는 могут 거예요. возникать, то есть нездравые, неправильные учения. Поэтому сказано именно здравое 그럼 올바른 учение. 교훈은 뭘까요? А что означает тогда здравое учение, правильно? 성경이 말한 만큼 말하는 거예요. Что говорить только в рамках того, о чем говорит Библия. 성경이 말하지 않는 것을 말하지 않는 거예요. То есть не говорят то, о чем Библия не говорит. 자, 올바른 교훈을 받지 않는다 Итак, здравое 그랬습니다. учение принимать не будут, 귀가 сказано. 가려워가지고요. А когда уши чешутся, да, 자기 사욕을 쫓을 스승을 많이 둔다. и они вот по своим прихотям будут избирать себе учителей. 내 귀에 Да? 듣기 좋은 которым- 말만 받아들인다 그 말이에요, То есть 사람들이. люди хотят принимать только те слова, которые бы льстили их слуху. Да? 그리고 진리에서 Да. 귀를 돌이켜버린다는 И 거죠. отвращают свой слух от 사람들은 истины. 교회에 와서 내 귀에, 내 마음에 듣기 좋은 말만 듣고 싶어 해요. То есть люди приходят в церковь, они хотели бы, наверное, слушать те слова, которые бы льстили их слуху, да? 근데 То, что им 성경의 приятно. 모든 설교를 살펴보셔요. Но если 성경의 모든 посмотрите, 설교. вот все вот эти проповеди, вот эти библейские, 어떤 태도를 Да. 취하고 вот 있습니까? там какая позиция придерживается? Да? 이사야, Если взять Исаию книги, 에레미야, да? Вот Иеремию, 아모스, книга Амоса, 그다음에 사도들의 서신서들. затем послания апостольские. 자, 무슨 얘기를 취하고 있는 거예요? Они о чем там говорят? Что там содержится? 항상 Что всегда 잘못된 것들을 там 책망하고 идет обличение, 권면하고 назидание. 하나님께로 Да? 돌아오라고 얘기하고 있어요. Насчет неправильного чего-то, да, что идет обращение, чтобы люди обращались к Богу. 사람들이 듣기에 좋은 말을 하고 있지 전혀 않습니다. И там абсолютно не говорятся слова, даже, которые бы льстили слуху людей. 그럼 오늘날 설교를 들을 때에 Хорошо, а вот современные проповеди, когда мы 여러분 слушаем, 마음이 아주 Да? 편하겠습니까? да, 불편하겠습니까? вот эти проповеди, когда вы слушаете, вам должно быть очень комфортно, приятно, хорошо на сердце, когда вы слушаете. 정상적이라면 А если нормально эта проповедь, 마음에 불편함이 존재할 수밖에 없어요. ничего не остается, как человек почувствовал, чтобы почувствовал дискомфорт в душе своей, слушая. 하나님의 да? 말씀이 Потому что Слово Божие, 내 본성과 оно 일치할 수가 없잖아요. иногда порой идет вразрез с моей натурой, да? Оно не может совпадать. 우리 육신적인 정욕과 일치할 수가 Оно не 없잖아요. может совпадать вот с нашим вожделением плоти нашей. 그러니까 설교는 항상 불편할 수밖에 없는 얘기예요. Поэтому всегда проповедь неизбежна. Там говорится о некомфортных вещах, 그런 да? 권면과 책망을 듣고 Чтобы человек, слушая вот такие назидания, 우리의 обличения, 마음의 Да. 태도와 삶의 행위를 변화시키는 거잖아요. тем самым, чтобы человек исправлял, да, свою позицию в этой жизни, образ жизни и так 그래서 далее. 사실은 불편한 얘기를 들으러 오는 거예요. Фактически 우리는 мы приходим, слушая некомфортные слова. 듣기 좋은 말을 Да. 들으려고 아예 생각하지 Даже 마셔요. поэтому абсолютно не ждите, да, что будет тут ублажать ваш слух. 정상적인 그리스도인은 Потому что нормальный христианин, 설교 중에 선포된 하나님의 말씀을 듣고 слушая слово, которое провозглашается через проповеди, 양심의 가책을 받고 양심의 갈등을 느끼는 것이 정상이에요. это нормально будет, если будет чувствовать угрызение совести, когда совесть не будет давать покоя. 왜? Почему? 구원 얻었을지라도 Хоть и получил спасение, 나는 온전하지 않아요. но я не живу совершенно жизнью. 아직도 да? 연약함이 있고 부족함이 Да. 있어요. До сих пор у меня есть какие-то слабые стороны, недостатки.
그거를 지적을 Да. 받는 И 거예요. когда на это указывается, 권면을 да, 받고 더러는 Да. 책망도 받는 거예요. когда и советуют, иногда даже обличают. 그런 과정 Да. 속에서 И в таком 내 процессе 마음이 점점 더 하나님을 향하고 예수 그리스도를 닮아가게 돼 있는 거예요. мое сердце все будет уподобляться Иисусу Христу, да, оно движется к Богу. 그런데 마지막 때가 되면 Но вот последние времена, 그런 последние 설교는 времена, 사라집니다. такие проповеди исчезают. 회개하라, Когда говорят, покайтесь, 지옥의 да, 심판, вас ожидает суд в 사람의 죄를 аду. 구체적으로 지적하는 설교들 Когда проповеди конкретно указываются на грехи человека, 이런 게 없어요. вот это исчезает. 대신에 Вместо этого 듣기 좋은 말하죠. приятные слова говорят. 은혜를 받는다, Вы будете получать благодать 축복을 Божию, 받는다. благословение, 뭐 안수를 да, 해주고 возлагает руки на голову и 마치 молится. 목사의 손을 통해서 как будто 하나님의 은혜가 임하는 것처럼 Через руки пастора Божья благодать к ним придет. 목사의 손을 통해서 하나님의 은혜가 임합니까, 여러분? А что, через руки пастора приходит к нам Божья благодать? 저 그럼 항상 손 들고 다녀야 Тогда мне 되겠네. все время вот такими руками надо ходить и возлагать руки на всех. 임할지어다 막 그러면 Да 무엇이 будет. 와요? И когда пастор провозглашает, да будет благодать, что реально придет благодать, 그냥 내 귀와 마음만 조금 좋아요. просто ублажает мой слух, нравится мне сердце 그것이 моему. 아니어도요. Без этого даже 누구든지 진실하게 기도하면 любой сам искренне 하나님 помолится, 뜻에 맞게 то 기도하면 есть по воле, в соответствии с волей Божией, 하나님이 응답해 주시는 거예요. Бог дает же 여러분 ответ. 생각해 보세요. Сами подумайте. 아이가 아파요. Вот ребенок болен ваш, да? 목사에게 И вот приходите к 아이가 пастору 낫도록 기도 좀 и говорит, 해주세요. пастор, помолитесь что, за исцеление ребенка. 그래서 목사가 И 기도합니다. вот пастор молится. 그것 하고요. Вот если взять вот эту молитву, 엄마인 내가 기도하는 либо когда 것하고요. я, мама ребенка, сама помолюсь, 누가 да, 더 간절하게 기도할 кто 수 же более 있겠습니까? искренне помолится при этом? 여러분 어떻게 생각하세요? Как вы считаете? 누가 더 간절하게 Кто 기도해요? искренне при этом будет молиться? 마마죠. 어떤 목사의 기도도 엄마만큼 간절하지 못해요. Конечно, ни один пастор не сможет молиться так искренне, как мама будет молиться. 너무나 단순해요. Это же очень просто. 내가 겪고 있는 어떤 어려운 문제가 있다면 Если у меня есть какие-то мои личные проблемы 누가 이것을 сейчас, да, 진실하고 가장 간절하게 기도하겠냐 그 кто 말이에요. будет за эти проблемы искренне от всего сердца молиться? 자기 자신 아니에요? Разве не сам человек? 목사가 아무리 간절하게 기도해도 Как бы пастор не старался вот искренне молиться, 그 문제를 겪는 Но 사람만큼 человек, 어떻게 기도를 который 해요? проходит через эти трудности, он не сможет так искренне молиться, чем этот человек. 그러니까 누구 поэтому- 기도가 더 효과가 있어요? Поэтому где будет больше эффект от молитвы? 문제를 Чьей 겪는 молитвы? 내가 하는 기도가 더 Конечно, моей 효과가 있는 기도예요. молитве, 여러분 потому 그게 что 진실이에요. я прохожу через эти трудности. В этом истина. 근데 서로에게 기도를 부탁을 하는 것은 Но то, что когда мы просим молиться друг за друга, 힘을 북돋고 это для того, чтобы силы собрать. Да? 하나님이 정말로 이 사람의 간절한 기도에 응답해 주시기를 우리가 간청하는 거잖아요. То есть 함께. мы вместе просим у Бога, чтобы Бог обязательно услышал молитву вот того человека. 그런 차원에서 의인의 기도는 역사하는 힘이 크다는 얘기예요. С этой точки зрения мы говорим, что молитва праведника, она имеет больше действий Божие. 어떤 문제든지 Любая проблема, 그 문제를 겪는 사람이 가장 Если 진실하고 간절하게 기도할 수 있다는 именно 것이 человек, 사실입니다, который 여러분. проходит через эту проблему, он больше всех будет искренне молиться. Ну это ж правда. 그런데 사람들은 그렇게 생각하지 않아요. Почему-то люди так не думают. 목사가 И говорят, 기도하면 пастор, если помолится, 하나님과 나보다 조금 더 가까울 테니까 ну, все уже пастор более ближе, чем я к Богу, 응답도 더 Да. 크게 나타날 걸로 и, наверное, 착각합니다. Бог то ответит больше, чем если я буду молиться. То есть идет заблуждение. 그 헛된 생각이에요. Это пустые мысли, помыслы. 기도 부탁하지 말라는 말은 아니고 Но я не говорю, что не надо просить молиться. 어려움이 있으면 함께 기도해야 Да. 되는 건 맞아요. Это верно, когда есть трудности, вместе нужно 근데 подвязаться 기도에 대한 молитвой. 미신을 깨라는 거예요. Но вот это суеверие насчет молитвы просто разбивать нужно. 자, 어찌됐든 여기 보면은 И также мы так читая, 자, 작은 문제가 아니에요. это не маленькая проблема, 마지막 때는요. что, 마지막 때는 что последние времена 이런 사람들이 많이 일어날 거예요. много вот таких людей будет, как 2 여러분 Тимофея. 사도 바울의 권면을 가볍게 듣지 마세요. Поэтому давайте не будем легкомысленно слышать назидание Павла, 수많은 사람들이 что огромное количество людей, 말씀을 가르치는 사람 중에서
많은 사람들이 Среди тех людей, которые учат Слову, 헛된 말을 하고 있다 이렇게 돼 있어요. говорят пустые слова сказаны. 바울은 자기가 복음을 전할 때부터 그랬다고 И 얘기합니다. Павел 여러분. говорит, что это было с того времени, когда он уже проповедовал, 수다한 사람이 그렇게 한다는 что 거예요. множество людей так и 그러니까 занимались 우리는 этим. 교회 안에서 영적으로 속을 수가 있습니다. Поэтому, находясь в церкви, мы можем быть обмануты в духовном плане. 이거 조심하고 또 조심해야 Поэтому нужно быть 돼요. насколько внимательными, осторожными. 이것이 거짓 선생들에 대한 교훈은 예수님부터 시작해가지고요. Вот это вот учение лжеучителей, начиная со времен Иисуса Христа, 사도들도 결코 빠지지 않던 оно продлилось 권면입니다. до вот этих служения апостола Павла. И 그런데 поэтому 예수 Павел, 그리스도에 대해서 거짓된 가르침을 펼치는 거예요. и вот они распространяли учение, ложное учение об Иисусе Христе как раз. 자, 거기 고린도 후서 3장, Второе 2장 한번 봐보세요. Коринфянам давайте откроем 3 глава. 2 Коринфянам, глава 3. 2장 17절입니다. 2 глава 17 стих. 2 Коринфянам, глава 2, стих 17, страница 220. «Ибо мы не повреждаем Слово Божие, как многие, но проповедуем искренно, как от Бога, пред Богом во Христе». 자, 여기 보세요. 수다한 사람들이, 수많은 Как 사람들이 многие, обратите внимание на это слово, 하나님의 Да. 말씀을 혼잡하게 한다. они повреждают Слово Божие. 가르치는 사람이 그렇게 한다 그 말이에요. Это те люди, которые именно учат Слову. 그러니까 수많은 사람들이 잘못된 곳으로 인도되는 И 거예요. поэтому многих людей они ведут к неправильному учению. 그래서 성경에 기록된 순수한 말씀을 전하는 게 맞습니다. Поэтому правильно лучше доносить Слово Божие. Написано в Библии, это чисто неповрежденное Слово. 그런데 요한서 신서를 받는 이 교회 Но 가운데에는요. вот той церкви, куда был апостол Павел адресовал свое послание, апостол Иоанн, 하나님이 사람의 몸을 입고 오실 수가 없다는 거예요. говорится о том, что Бог не может, то есть там считали, что Бог не может прийти, да, в человеческой плоти, это же Бог. 왜? 당시 Да. 사회를 주름잡고 있던 헬라 철학 때문이거든요. Из-за вот этого вот влияния вот греческой философии, которая огромное влияние оказывала на то общество в то 그들 중에서 время. 극단으로 나아가는 사람들이 있었는데 И среди них были люди, которые переходили на крайности, 몸은 영은 신령하지만 что дух это свято, 몸은 그렇지 Да. 않다는 거예요. а вот тело-то нет, оно не святое тело. 몸은 통제 불가능하다는 거예요. И считают, что тело невозможно контролировать. 육체는 악하다고 Считали, 생각하였어요. что плоть это зло, 극단으로 나아갔잖아요. дошли до 근데 крайности. 거룩하신 하나님이 И поэтому как это святой Бог 악한 육체를 어떻게 Да. 입고 이 땅에 오느냐. мог прийти в этом злом теле на эту землю? 이것이 헬라 철학의 한 극단주의자들의 의견이거든요. Это было мнение как раз вот крайних, вот приверженцев греческой философии. 이것은 학문적인 문제도 아니고 Этот вопрос касался не знаний каких-то 이건 теорий. 작은 문제도 아니에요. Это не было маленькой проблемой. 하나님이 육체를 입고 오셨다고 요한은 말하고 있는 겁니다. Апостол Иоанн как раз говорил, что Бог пришел в человеческой 이 плоти. 문제가 왜 중요하냐? А почему вот эта проблема являлась 많은 사람들이요, важной? 삼위일체 Вот 그래요. многие люди говорят о триединстве Божьем. 삼위일체의 핵심적인 질문이 뭐예요? Но вот существенный вопрос, касаемо триединства, в чем заключается? 왜 삼위일체라는 Да. 말이 왜 나왔어요, От 도대체? чего возникло вот это слово триединство Божие? 바로 이 문제거든요. Ну, как раз с этим вопросом связано. 하나님이 사람의 몸을 입고 오셨느냐? Вот пришел ли Бог в человеческой плоти? 예수님이 하나님이시고 그리고 사람이냐? Иисус является и Богом, и человеком. 여기에 대한 의견이 분분했기 И 때문에 поскольку вот эти мнения различались насчет этого, 예수님은 하나님이시고 사람이다라는 것을 교리적으로 정리한 게 삼위일체예요. вот триединство как раз утверждает вот эту теорию. Иисус является и Богом, и человеком. Он Бога-человек. 그것만 정리하면 핵심적인 걸 정리하게 Да. 되는 거거든요. Если в этом мы определимся точно, да, то мы сами будем держаться за самое существенное. 왜 하나님이셔야만 되죠? Почему он должен быть Богом? 왜 하나님이 Иисус, 사람의 몸을 입고 와야 되는 почему 거죠? сам Бог должен был прийти в человеческой плоти? 자, 사람이 죄를 지었어요. Вот человек же согрешил. 그러면 тогда 대신 죽을 수 있는 것은 Человека мог умереть 사람이어야만 되는 거예요. только человек ведь. 사람이 Да. 죄를 지었으니까 사람이 죄값을 갚아야지요. Человек согрешил, поэтому плату за грех должен совершить человек. 근데 모든 사람이 다 죄인이에요. А ведь все люди грешники. 자기 죄 때문에 다 죽게 된 사람이 Это каждый человек, да, за своих грехов должен
достоин смерти, 내가 대신 죽어줄게. и когда скажет, я могу умереть за кого-то, 내 죄 아니더라도 자기 죄 때문에 죽게 돼 있어요. 자격 없어요. ты не имеешь права умереть, у тебя своих грехов полно. 그래서 Поэтому 죄 없는 사람이 필요했던 거예요. требовался безгрешный человек. 의인은 없나니 하나도 없다 Нет 그랬잖아요. праведного, ни одного сказано. 그래서 하나님이 직접 나서신 И поэтому 거예요. сам Бог вышел. 사람은 할 수 없지만 Человеку 하나님은 невозможно, 다 할 수 а 있다고 Богу все 말씀하셨습니다. возможно. 전능하신 하나님이기 Да? 때문에 Это всемогущий Бог. 태초에 Поэтому 하나님이 천지를 창조했다고 тот, 선포하신 거예요. который сотворил вначале небо и землю, сам провозгласил об этом. 전능하신 하나님이기 때문에 Поскольку это Бог всемогущий, 죄 없는 하나님이 и поэтому безгрешный Бог 사람의 몸을 입고 이 땅에 человеческой 오기로 плоти 결정하신 거예요. мог прийти, он принял такое решение на эту 그래서 землю. 반드시 하나님이어야만 되는 И 거예요. непременно должен был быть 왜? 죄가 Богом. 없기 위해서는요. Почему? 죄 없는 Потому 제물이 돼야 что 되니까. требовалась безгрешная жертва. 이해되셨습니까? Понятно, да? 그래서 하나님이어야만 되는 거예요. Поэтому должен быть только человеком 그다음에 еще, Богом. 반드시 사람이어야만 되는 И в 거예요. то же время должен быть еще человеком. 그래야 사람을 대신해서 Да? 죽는 И 거거든요. тогда мог умереть за 그래서 человека. 예수님은 하나님이시고 사람이다. 이 두 조건이 완전히 충족이 돼야만 И 대속이 가능한 поэтому в 겁니다. Иисусе Христе должно быть два условия обязательно учтены, чтобы был и Богом, и человеком, и тогда может стать заместительной жертвой. 그렇지 нашей. 않으면 속죄 Да? 제사가 불가능합니다. Иначе вот что он не мог стать искупительной жертвой за 사람의 нас. 죄는 용서받을 길이 없게 되는 거예요. А человеческие грехи такие, что сам человек не может получить прощение. 자, 이게 작은 문제입니까? И поэтому это что, маленькая проблема? 결정적으로 중요한 문제가 Нет, 되는 это 거예요. решительно важный вопрос. 요한일서 5장 1 Иоанна 5 глава, 5절입니다. 5 стих. «Кто побеждает мир, как не тот, кто верует, что Иисус есть Сын Божий? 예수가 하나님의 아들이심을 믿는 자, Кто верует, что Иисус есть Сын Божий?» 예수가 누구라고요? А Иисус кто Он? 하나님의 아들이니까 Поскольку Сын Божий 바로 하나님이다 그 말이에요. и 본질상. есть по сути своей сам Бог. 자, 5장 20절 보시면요. 20 стих. Читаем тут же. «Знаем также, что Сын Божий пришел и дал нам свет и разум, да познаем Бога истинного, и да будем в истинном Сыне Его, Иисусе Христе. Сей есть истинный Бог и жизнь вечная». 자, 예수님은 참 하나님이시다. 분명하게 이렇게 선포하고 Четко тут 있잖아요. провозглашается, что Иисус есть истинный Бог. 우리가 별 생각 없이 부르고 있는데 Мы как-то иногда бездумно называем Иисуса. 예수라는 말은 무슨 А что 말이에요? означает Иисус? 이름이에요, 이름. Это имя, да? 구원이라는 뜻인데 Означает спасение. 누가 이름을 가져요? А кто имеет имя? 사람이요. Человек. 그러니까 예수 그러면 Да. 사람이라는 뜻이 내포가 돼 Поэтому 있어요. Иисус, здесь включается тот смысл, да, что Он человек. 그리스도는요. А Христос 기름 부음을 받은 자, – это 메시아입니다. помазанный Мессия. 즉 하나님이라는 뜻이 То 내포가 есть 되어 있는 거예요. включается смысл, что Он является Богом. 예수 그리스도라는 말 속에는 Поэтому в этой фразе Иисус Христос 이분이 имени 육체를 입고 오신 이분이 바로 это тот, 사람이고 하나님이라는 것을 정확하게 진술하고 который 있는 пришел в 겁니다. человеческой плоти и в то же время является Богом. Вот это вот четкое 그래서 изложение. 거짓 선생들과 거짓 가르침을 따라가는 사람들의 요한이 단호하게 И 선포하기를 поэтому и апостол Иоанн вот четко провозглашает тем людям, которые следовали за лжеучением, лжеучителями, 예수님은 참된 что 인간의 육체를 가졌다고 얘기를 하는 он 거예요. говорит о том, что Иисус имел вот истинно человеческую плоть, 하나님이 참된 육체를 입었다는 얘기를 하고 있는 겁니다. что именно Бог имел вот эту человеческую 그래서 плоть. 그래서 이 서신서는요, 시작하는 것부터 달라요, 좀. И поэтому вот это послание уже с самого начала отличается чем-то. 자, 여기 요한일서 1장을 Давайте 보시면요. посмотрим первую главу, 1 Иоанна. 1 глава. 1장 1절에 И 보면은 в первом стихе читаем. «О том, что было от начала, что мы слышали, что видели своими очами, что рассматривали, что осязали руки наши о слове жизни». 자, 태초에 있는 생명의 말씀이 누구죠? И поэтому слово жизни, которое было от начала, это кто на самом деле? 태초에 하나님이 천지를 Помните, 창조하시니라. вначале сотворил Бог небо и землю. 그런데 요한복음 1장 1절에서는요. А вот 1 Иоанна, 1 главе, 1 стихе, 태초에 в 말씀이 начале 계시니라. было слово. 이 말씀이 하나님과 함께 И 계셨으니 слово 이 было 말씀이 у 곧 Бога, 하나님이시라. И слово есть Бог.
그리고 이분이 바로 육체로 오신 예수라고 얘기를 하고 И 있습니다. сказано, что это и есть как раз Иисус, пришедший в человеческой 그러니까 плоти. 태초부터 있는 생명의 말씀, 즉 하나님에 대해서 То есть от начала о слове жизни, то есть о Боге, 하나님에 대해서 우리가 들었다, то, что мы слышали, он 눈으로 говорит, 보았다, видели своими 주목하고 очами, 손으로 만졌다. что рассматривали 무슨 얘기예요? и осязали руки наши. Что здесь имел в виду? 태초에 있던 생명의 말씀인 그 하나님이 Что в начале тот, который является словом жизни, сам 우리와 Бог, 똑같은 사람의 몸을 입고 오셨기 он 때문에 пришел на эту землю в таком же плоти, как мы, 내가 눈으로 봤다는 거예요. и он говорит, что видел своими 내가 손으로 глазами. 만져봤다는 И 얘기예요. руки его осязали, трогали. 진짜 육체를 입었다는 얘기잖아요. Это же 지금. доказывает, что он действительно пришел во плоти. 그래서 진리의 영과 거짓의 영을 이걸로서 구별을 하는 Вот таким 거예요. образом можно различить дух заблуждения, дух истины. 교회 역사 속에서 이단은요. Если взять ереси в истории христианства, церкви, 예수님이 하나님이시다라고만 주장하고 사람은 которые- 아니다라고 말하는 것. настаивали, что Иисус является только Богом, что он ни в коем случае не человек, 아니다. либо нет. 예수님은 사람일 뿐이다. Иисус был только человеком, 하나님이 결코 아니다. никак не мог быть Богом. 요 두 가지는 다 이단이에요. Все это, вот эти высказывания относились к ереси. 그건 거짓입니다. Это ложь, 근데 конечно. 이런 거짓된 교훈이 교회 안에 퍼졌기 때문에 Но такие ложные учения, они распространились в церкви. 이거를 분명하게 할 필요가 И 있었던 нужно было 겁니다. четко на это указать Иоанну. Указать апостолам. 요한일서 4장 보셔요. 4 глава 1 Иоанна, посмотрим. 요한일서 4장 1절 2절입니다. 1-2 стихи. 4 глава, 1-2 стихи. «Возлюбленные, не всякому духу верьте, но испытывайте духов, от Бога ли они, потому что много лжепророков появилось в мире. Духа Божия и духа заблуждения узнавайте так, всякий дух, который исповедует Иисуса Христа, пришедшего во плоти, есть от Бога». 자, 사랑하는 자들아, 영을 다 믿지 Возлюбленные, 말고 не всякому духу верьте, 영들이 하나님께 속하였나 시험해 но 보라. испытывайте духов, от Бога ли они. 여기 영이라는 말이 무슨 말이에요? Что здесь имеется в виду под словом «дух»? 사람이에요, 사람. Вот человек, да, 사람 имеется в виду. 중에서도 Что и среди людей, 교회 안에서 가르치는 사람을 주로 да, 얘기합니다. здесь имеется в виду как раз те, которые учат церкви. 현대적으로 Ну, 번역하면 если на современный язык, 사랑하는 자들아, возлюбленный, можно 목사를 сказать, 다 믿지 не 말고 всякому пастору верьте, 오직 목사들이 하나님께 속했는가 시험해 보라 그 말이에요. но 지금. испытывайте этих пасторов, от Бога ли они. 왜? О чем речь, да? 예수 그리스도께서 육체로 오신 것을 시인하는 영마다 하나님께 속한 것이다. Потому что всякий дух, только который исповедует Иисуса Христа, пришедшего во плоти, вот есть от Бога. 시인하지 않는 А 사람은 кто не исповедует Иисуса во плоти, 그거는 적그리스도의 영이다. это дух 사단에게 антихриста, 속했다는 то есть 거예요. принадлежит сатане. 그러니까 이게 작은 Поэтому 것이겠습니까? это не маленькая проблема, 보세요. 우리 не мелочь. 러시아에서는 금지했지만 폐쇄했지만 여호와의 증인들 Вот здесь, конечно, в России уже отменили их, да, вот свидетели Иеговы. 자, 그 사람들 어떻게 믿어요? Они как веруют? 예수님은 사람일 뿐이라고 믿어요. Что они же 사람이라고. веруют, что Иисус только есть человек. 하나님 예수님이 하나님이라는 거 안 믿잖아요. Они не верят, что Иисус есть Бог. 정확하게 Да? 이단입니다. Вот четко это ересь. 성경에 분명하게 돼 А 있잖아요. ведь в Библии четко написано, 그들이 아무리 선한 삶을 살지라도 как бы они ни жили благой жизнью. 보통 Да? 여호와의 증인들은요 선하게 삽니다. Да, обычные свидетели Иеговы стараются жить благочестивой жизнью. Да? 그러할지라도 Тем не менее, 그들은 они 거짓된 사람들이에요. относятся к ложным людям. 예수님이 하나님이라는 사실을 받아들이지 않고 있기 때문에 Не 그렇습니다. принимают Иисуса Христа, что Он является Богом. 이건 무서운 결과로 이끕니다. И это ведет к страшному результату. 결국은 그 믿음 안에 Да. 있으면 지옥인 거예요. В итоге, кто находится в этой вере, он идет в ад. 정확하게 성경과 다르기 때문에 Четко, поскольку отличается от 그들은 написанного в Библии. 하나님께 속한 것이 아니다고 성경은 И 얘기하고 있는 Библия говорит, 겁니다. что вы не от Бога тогда. 그래서 연약한 그리스도인들이 있기 때문에 교회 안에 Поскольку в церкви есть еще немощные христиане в вере, 자신감을 주려고 편지를 и 쓴 чтобы 거예요. дать вот уверенность, да, Павел
Иоанн написал послание. 성경을 가르치는 사람들이 각각 자기 의견대로 가르칠 수가 있거든요. Потому что любой, кто преподает Библию, может по своему мнению учить 근데 каждый. 어떤 것이 진짜냐 하는 것들을 구별해야 될 거 А 아니에요. нужно же нам всем различать, уметь, да, что же является истиной. 그래서 요한일서를 Вот 기록한 поэтому 거예요. написано 1 Иоанна. 요한복음을 통해서 영생을 Да. 얻게 했어요. Чтобы через Иоанна и Евангелие мы получили жизнь вечную, 그런데 위험이 있어요. но 교회 есть 가운데에 опасность церкви. 거짓말하는 Да. 사람들이 있기 때문에 Поскольку есть люди, которые говорят ложь, 무엇이 진짜이고 거짓인가를 정확하게 교리적으로 하자는 거예요. и чтобы люди четко разбирались доктринально, да, где истина, где нет истины. 당시에는요. А в то время, 예수님이 하나님이실 뿐이다. когда говорили, что Иисус это только Бог, 육체를 Да. 입었을 리가 없다. вряд ли Он мог прийти во 이게 плоти. 교회를 크게 어지럽혔던 거고 Вот сильно вот это как раз загрязняло, оскверняло церковь. 시대를 달리해 가면서 То есть 역사 была 속에서 путаница, и со 이제 временем 반대 уже 의견이 в 나타나는 거예요. истории уже другое мнение появилось совсем 사람일 противоположное, 뿐이다 이제 이렇게 что 나타나는 거예요. говорит, что Иисус только человек. 그런 것들이 계속해서 Вот 교회 это 가운데 явление 나타났고 постоянно 성경의 시험을 받아서 물리쳤던 겁니다. 교회가. проявляли церкви, и через испытание Библии вот эти вот учения, они отменялись. 우리 시대는요. А в наше время 교회 역사 속에서 나타난 온갖 종류의 거짓된 가르침이 진리와 공존하고 있는 시대입니다. мы знаем, что вот все вот эти вот истории христианской взять, неправильное учение, да, и вот истина, они существуют вместе сейчас. 그래서 요한이 이런 교회 가운데 혼란을 수습하고 싶어 합니다. И вот Иоанн хотел вот этот вот хаос, путаницу, ну, решить, упорядочить в церкви. 기준이 매우 И 간단하잖아요. был очень краткий критерий, почему он 그래서 мог работать. 우리 가운데 이런 가르침들을 붙들고 있는 사람은 없으리라고 Я верю, 생각합니다. что среди нас нет такого человека, который бы держался за эту путаницу, да, и неправильное учение. 요약하면은요. Если вкратце сказать, 사도 요한은 В итоге. 예수님의 인격에 대해서 올바른 교리를 믿어야 된다. вот апостол Павел наставил на то, что у нас даже правильное учение насчет личности Иисуса Христа. 진짜 위험한 것은 Вот настоящая опасность в чем заключается? 불신앙이 아니고 Да? 잘못된 신앙이에요. Это не просто не неверие, да, там атеизм, это когда ты неправильно веришь, вот это больше опасность. 진짜 위험한 것은 И настоящая опасность 나는 아무 종교도 없어요가 아니고요. не в том, что человек атеист, да, что он вообще никакую веру не имеет, никакую веру, 이단적인 믿음입니다. а именно когда вот еретическая вера у него, вот 그래서 в этом больше опасность. 의심하는 자는 괜찮아요. Ладно, если человек просто сомневается, да? 그런데 미혹하는 자는 크게 문제가 А 되는 вот кто уже 겁니다. пал в искушение, соблазн, да, то есть неправильное учение имеет, 그래서 우리는 представляет большую 예수님 опасность. 인격에 대해서 요한이 제시하는 그대로 알아야 돼요. И поэтому мы должны, вот как Иоанн описывал личность Иисуса Христа, мы должны знать хорошо. 거기 우리 구원이 달려있기 Потому что от 때문입니다. этого зависит наше 그래서 спасение. 완전한 하나님이고 완전한 사람이시다. Что Иисус Христос есть совершенный человек и совершенный Бог. 그분의 십자가의 희생만이 죄인을 거룩하신 하나님과 화목하게 만들 수 И 있다. только его жертва на кресте могла сделать сделать мирными отношения грешника с Иисусом Христом. 우리가 복음을 공유한다. 서로 같은 복음을 가지고 있다라고 얘기를 할 때에 Вот когда мы говорим, что мы обладаем вместе, да, одним и тем же Евангелием, то есть благой вестью, 구원의 경험을 얘기를 하는 것이 아니고 здесь мы говорим не об опыте получения 예수 спасения, 그리스도에 대한 객관적인 진리를 같이 가지고 있다는 а 얘기예요. имеется в виду, что мы обладаем, да, вот объективной истиной насчет Иисуса Христа, вместе имеем 우리는 эту 예수가 истину. 누구인지, Мы знаем, кем является Иисус Христос, 무엇을 да, 행했는지 что Он делал. 이거를 매우 중요하게 여기고 Мы 있습니다. должны очень важно относиться к этому знанию. 자, 그다음에 두 번째는요. И во-вторых, 자, 도덕적인 시험을 통과해야 есть 돼요. еще такой экзамен морально-нравственный. Мы должны сдать этот 도덕적인 экзамен. 시험을 다른 말로 Да, 하면 другими словами, морально-нравственный тест. 하나님의 말씀에 순종하는가. Насколько ты повинуешься Слову Божьему. 이건 중요해요. Да? Это же важно. 참된 믿음의 특징은요. Особенность настоящей веры, 성경에서 순종이라고 то есть 얘기합니다. когда в 순종. Библии говорится, что она приравнивается к 나는 послушанию. 구원 얻은 Да? 믿음이 있어요. Вот у меня есть вера спасенная. 아무리 주장을 Как бы 해도 ты ни настаивал на этом, 하나님 말씀에 순종하는 것이 но 없으면 если нет у тебя послушания Слову Божьему, 그건 지식이고 이론이에요. тогда у тебя только одни знания и теория. 그건 믿음이 아닙니다. Это не вера, конечно. 예수 그리스도에 대한 지식은요. 러시아 사람들은 대부분 다 가지고 У всех 있어요. у россиян есть эти знания об Иисусе Христе.
문제는 Да? 뭐예요? Проблема только в том, 내가 정말 하나님의 자녀냐라고 물었을 때는 когда он задает вопрос, а я являюсь ли истинным детем Бога? 그 말씀에 Да? 순종하느냐를 따져야 돼요. Дальше смотрю, если я дитё Божие, я живу, соблюдая Слово Его. 야고보 사도도 동일하게 Также 얘기하잖아요. то же самое говорил апостол Иаков, 행함이 да? 없는 믿음은 что 죽은 вера 것이다. без дел мертва. 행함이 없는 Да. 믿음이 뭐예요? А что означает вера без дел? 그건 그리스도에 대한 지식에 불과한 거다 그 말이에요. Что означает, что у тебя только знание есть об Иисусе 우리는 Христе. 지식으로 주님께 가는 게 아니에요. Но мы 천국에 же 가는 게 не с 아니잖아요. помощью знаний только идем к Христу, да, к Царству Небесное. 그래서 올바른 믿음이 있다면 Поэтому если есть правильная вера, 그 결과로 반드시 то и как 행위라는 열매를 맺는 거예요. результат ты приносишь плоды в виде 그래서 поступков, 구원받으면요 어떤 дел. 마음이냐면 Поэтому после спасения какое у тебя сердце? 여러분 어떤 마음이셨어요? У вас какое было сердце после получения спасения? 이제부터는 하나님 뜻대로 А, теперь я 살아야지. должен жить по воле Божией. 이런 마음 올라오는 게 정상. Это нормально, если человек так настраивается. 이런 마음이 한 번도 나는 올라온 적이 А 없어요. у меня никогда не было такого желания. 그거는 Ну, 거짓이에요. тогда что-то ложное у тебя. 그러니까 마음의 경향이 생기는 거예요. 영혼의 새로운 И поэтому какая-то 왜? тенденция появляется в сердце у тебя, 새 новое 생명을 что-то. 받았고 Почему? Потому что ты получил жизнь новую, 새로운 성품을 да? 받았어요. и новые качества получил. 새로운 본성이 생겼기 И поэтому 때문에 появилась новая натура у 이 тебя. 본성은 А вот эта натура, 하나님과 하나님 말씀 쪽으로 기울어지는 본성이에요. она стремится к тому, чтобы находиться с Богом, со Словом Его. 실제로 내가 행위가 완전하지는 Но 않더라도 пусть мои дела еще поступки на деле не идеальны. 더러는 실수하고 더러는 Да. 넘어질지라도 Иногда я падаю, иногда бываю, ошибаюсь. 그 마음의 태도만큼은 그렇지 않아요. Но хотя бы отношение сердца, оно должно быть 하나님 말씀 постоянным. 쪽으로 기울어집니다. Оно должно идти в сторону Слова 그러니까 Его. 말씀에 순종하지 않으면 뭐가 오는 А 거예요? когда нет соблюдения Слова Божьего, что наступает? 양심에 거리낌이 생기는 거예요. Совесть не дает покоя. 왜? Почему? 내 양심도 새로워졌기 때문에 почему? 민감해진 거예요. Моя совесть становится чувствительной, она ведь тоже обновилась. 양심에 거리낌이 생기고 То есть нет покоя сердцу, 양심에 가책이 생기고 совести, угрызений совести бывает. 양심에 갈등이 생기고 То есть какой-то внутренний конфликт у меня. 신앙이 да? 성장하면 성장할수록 И чем больше твоя вера растет, 아주 작은 даже маленькое что-то, мелочь 아주 какая-то, 사소한 실수에도 то есть маленькая ошибка какая-то, да? 작은 말 한마디 Да. 표정 하나 마음의 태도 때문에도요 Какое-то слово, какое-то не с тем выражением лица ты сказал, отношение, позиция, все это 마음이 편치 않아요. не дают покоя моему сердцу. Так? 네, 거짓말하고 Вот когда я позволяю лгать, 그날 두 발 뻗고 잠을 Да. 편안히 могу 잤다. ли я спать спокойно, вытянув ноги в ту ночь? 그거 그리스도인 맞아요? Это соответствует христианину? 그리스도인일 리가 없어요. Нет, тогда вряд ли он христианин. 교리적으로는 그리스도인인데 Ну, по учению, может быть, он христианин, 순종의 시험을 통과하지를 전혀 못하고 но 있잖아요. абсолютно не может сдать экзамен на послушание, получается, на соблюдение слова. 괴로워요. Тяжко бывает, наоборот. 작은 거짓말도 Даже 마음이 힘들어요. маленькая ложь, да, тяжко на душе бывает из-за 그러니까 этого. 필연적으로 그리스도인은 정직하게 살 수밖에 И поэтому 없어요. неизбежно христианину остается только жить честной жизнью. 얼마만큼 정직하냐의 정도는 차이가 있겠지만 Конечно, степень честности будет отличаться у каждого. 하나님 말씀에 순종하느냐 Но 이 насколько ты 시험입니다. послушен Слову Божьему, вот этот экзамен. 그래서 проходишь 예수님을 ли 안다고 믿는다고 주장을 하면서 То есть настаивай на том, что ты знаешь Иисуса Христа, веруешь в Него. 그분께 순종을 하지 않는다. Но если ты не проявляешь послушание 그건 Ему, 거짓말이에요. значит, все это ложь. 참된 믿음은 Ведь истинная вера, 의를 행함으로 드러나게 돼 она 있어요. проявляется через делание правды. 제가 한국 사람인 게 드러나잖아요. Вот видно же, что я кореец. да? 러시아 말을 못하니까 한국말로 하고 있잖아요. Поскольку не владею хорошо русским, приходится говорить на 그 корейском. 사람이 어떤 사람인지 Да. 분명하게 드러나는 거예요. 어떤 То есть в 형태로든지. любом виде человек все равно проявляется, да, какой он. 요한일서 2장 2 глава 1 Иоанна, 3절 4절입니다. 3-4 стихи. А что мы познали Его, узнаем из того, что соблюдаем Его заповеди. Кто говорит, я познал Его, но заповеди Его не соблюдает, тот лжец, и нет в нем истины. 여기 분명하게 그렇게 돼 있죠. Ну, тут уж хорошо написано. 여기 그의 계명을 지키면 그럴 때요. Вот когда мы читаем, соблюдаем Его заповеди, 자법의지 그러니까 10계명 Да. 떠올리지 마시고 тут вы даже тут же вспоминать 10 заповедей. 여기서 계명이라는 말은 Здесь под заповедями имеется в 하나님의 виду, 말씀을 얘기하는 거예요. 하나님의 имеется в 말씀. виду Слово Божие, Его повеление. 자, 3장 3 глава, 5절 6절입니다. 5-6 стихи.
И вы знаете, что Он явился для того, чтобы взять грехи наши, и что в Нем нет греха. Всякий, пребывающий в Нем, не согрешает. Всякий согрешающий не видел Его и не познал Его. 예수님이 우리 죄를 없이 하려고 이 세상에 나타내셨어요. Итак, Иисус явился, чтобы взять грехи наши. 그는 죄가 없어요. В Нем нет греха. 근데 우리는 그 그리스도를 따라가요. А мы же следуем за этим Христом. 그래서 그 안에 거한다고 И 표현하는데 поэтому сказано, что тем самым мы пребываем в 이 Нем. 사람은 범죄하지 않는다. И этот человек не согрешает. 범죄하지 않는 태도, 경향을 지닌다 그 То есть 말이에요. имеется в виду, старается не согрешать, да, у него тенденция не согрешать. 왜 이런 말을 하냐면 Почему сказано 심지어 구절 эти 얘기를 слова? 해요. Более того, в 9 стихе, 하나님께로서 난 자마다 죄를 짓지 않는다. вот написано, всякий рожденный от Бога не делает греха. 이것도 어려운 성경인데요. Это немножко сложно для понимания местописания, 하나님께로 난 자마다 죄를 что 짓지 않는다. всякий рожденный от Бога не делает греха. 요거 하나 딱 끄집어내면은요. Вот когда вынимаете из контекста вот эту фразу, 성경과 да, 다른 가르침 하나가 то 생겨요. тоже может возникнуть другое учение, 구원받은 да, 사람은 что спасенный человек, 영생을 얻은 사람은 имеющий жизнь вечную, 이제는 다시는 죄를 짓지 никогда не 않는다. будет грешить в своей жизни. 맞아요? Это верно суждение. 그런 교리를 믿는 사람이 많아요. А много людей, которые верят в такое учение. 요한이 왜 이렇게 얘기를 А 해요? почему Иоанн так сказал? 자, 예수가 하나님이 육체로 오신 분이다라는 것을 믿었어요. Вот человек уверовал, да, что Иисус пришел в человеческой плоти. 교리의 시험을 통과했단 То есть он 말이에요. прошел как бы экзамен на учение, 근데 어떤 доктрину. 문제가 있어요, 교회 안에? Но в церкви почему есть 자, проблема 이게 죄의 еще? 문제가 Да. 있어요. Вот есть проблема, связанная с грехом. 죄를 지으면 안 된다는 что 사람도 있고, есть люди, которые говорят, что нельзя грешить. 죄를 절대 Да. 안 짓는다는 사람들이 또 일어나기도 하고, И появлялись люди, которые говорят, что никогда человек не будет грешить. 여기 9절 Но 보시면은요, 9 стих читая, 하나님의 씨가 그 속에 거함이라. потому что семя его, то есть Бога, пребывает в нем. 왜 하나님께로 난 자가 죄를 안 짓느냐? Почему рожденный от Бога не делает греха? 하나님의 씨가 그 속에 Потому 있다 что семя 그랬잖아요. Божие пребывает в нем. 이런 거예요. Вот следующее. 우리는 죄의 성을 가지고 У 있어요. нас есть греховная натура. 이거는 Да. 우리가 주님 죽을 때까지 이거는 До 우리 дня 안에 존재하는 겁니다. встречи с Господом, все это будет в нас сидеть. 근데 예수 그리스도의 십자가를 믿을 때에 Но когда мы уверовали в крест Иисуса Христа, 성령이 우리 안에 오셨어요. Дух Святой же к нам пришел. 에베소서 1장에 복음을 듣고 믿을 때 성령으로 인쳤다 Как и 그랬거든요. вся на 1 главе, когда услышали Евангелие, уверовали, мы были запечатлены 복음을 Святым 듣고 Духом. 회개하고 복음을 듣고 믿을 때 성령이 우리 안에 오셔요. Да, Дух Святой приходит, когда мы покаемся и уверуем в Евангелие. 이건 새로운 생명입니다. Все, это уже новая жизнь пришла 이거 к нам. 영생이 있어요. Там есть и жизнь 그리고 вечная, 여기 새로운 да, 본성이 и 있어요. новая натура еще 우리는 появилась. 그러니까 Поэтому мы 두 가지 본성을 가지고 имеем 있어요. две натуры уже. 영생 얻기 전에는 하나밖에 없었어요. До получения жизни вечной у нас была одна натура. 죄성이에요. Это греховная сущность 근데 была, 구원받으면 натура. Но когда получили 본성이 спасение, 생겨요. новая натура появляется. 이거는 죄를 안 짓는 본성이에요. Вот эта натура, она старается не грешить. 하나님께로부터 온 본성이에요. Это вот то, что пришло нам от Бога. 그러니까 이거는 절대로 죄를 안 짓는 거예요. И вот 이 эта 본성은 вот 절대 죄 эта 안 вторая 짓는 거예요. натура, она никогда не грешит. 그럼 그리스도인이 범죄했다 그럴 때는 어디서 나온 И 거예요? когда говорит, что христианин согрешил, откуда 옛 пошло? 본성에서 나온 거예요. От прежней натуры он согрешил. 그래서 Поэтому, 죄의 본성이 여전히 있고 итак, греховная натура все так же есть в 이걸 нас. 남겨두신 이유, И почему Бог это оставил, не забрал? 죄를 чтобы 범죄케 되면 Когда человек согрешает, 이런 나를 구원하셨다는 чтобы 구원의 은혜를 잊지 않도록 감사를 잊지 благодарил, не 않도록 забывал 하기 о 위해서. Божьей благодати, что Бог меня такого 그래, 이거 놔둔 спас. 거예요. Вот поэтому Бог 자, 또 한 가지 оставляет. 이유는 Еще одна причина. 죄 지을 상황 속에서 Вот когда в такой ситуации, когда ничего не остается, как грешить, 죄와 싸워서 이기면 да, если ты все же победишь этот грех, да, 상을 преодолеешь, 주셔요. ты получишь за это 그래서 награду. 상급과 영광을 Да. 위해서 이걸 그대로 놔둔 И поэтому 거예요. Бог это оставил как есть, чтобы в итоге получить награду и 그래서 славу. 그리스도인에게는 Если 자기와의 преодолеть. 전쟁이라는 것이 있는 И поэтому у 겁니다. каждого христианина есть борьба с самим собой. 이 두 본성이 싸워요. Вот эти две натуры находятся в противоборстве. 자, 어느 Да? 쪽을 키워야 И 될까요? поэтому ты должен какую натуру взращивать?
새로운 Да? 쪽을 새로운 Новую 본성을 키워야 натуру, ты 돼요. должен работать над ней 그럼 больше. 새로운 본성은 어떻게 하면 힘이 키워지느냐? Ну, как мы можем взрастить силу в новой натуре тогда? 가장 기본적인 것이 말씀이에요. Самое базовое – это опираться на Слово. 사람이 Да? 떡으로만 살 Что? 것이 아니요. Не хлебом единым жив человек, 하나님의 입에서 나오는 말씀으로 살 но 것이니라. Словом Божьим будет жить, исходящим из уст 내 Божьих. Да? 육체의 본성은요. 내 육체는 음식을 통해서 힘을 얻어요. То есть моя натура, извините, моя плоть, она получает силу через пищу. 근데 Да? 새 본성은요. А вот новая натура, как она? 하나님의 말씀이 계속 내 안에 Она 공급이 돼야 돼요. укрепляется через Слово Божие, постоянно 그러면 점점 힘이 подкрепляется. 세지는 И 거예요. постепенно будет больше силы. 그래서 이 새로운 성품이 옛 성품을 통제하게 돼 있는 거예요. И вот 통제. эта вот новая натура, она будет уже управлять, контролировать прежнюю 그러니까 밖으로 натуру 뭐가 나와요? греховную. И тогда наружу что 새로운 выходит? 성품에서 나온 행동들이 나오게 돼 있는 거예요. Поступки связаны с новой натурой. Вот от новой натуры будут уже. 이해되셨습니까? 이게 дела. 그리스도인이에요. Понятно, да? Вот такой христианин. 쉽게 얘기하면 По-другому, попроще сказать. 나는 내 안에 검은 개 한 마리가 살고 Я 있었는데 привожу пример, что во мне всегда жила вот черная собачка. 이제 이 집에 흰 Да. 개 한 마리가 들어왔어요. И в этот дом пришла еще новая собачка. 근데 이 두 개가 Да. 서로 И вот 서로 эти- 너무 달라요. И вот эти две собачки совершенно разные. 날이면 Да. 날마다 시시각각으로 다투는 거예요. Ежедневно, как только есть возможность, в любое время они дерутся. 흰 개와 검은 개가 싸웁니다. И вот дерутся, значит, белая собачка и черная собачка. 이깁니까? А кто может победить? Какая собачка может победить? 누가 이겨요? Какая собачка может победить? 힘센 개가 이깁니다. Сильная собачка, она победит. 힘센 Да? 개가 이겨요. Сильная, конечно, побеждает. 그러니까 Поэтому. 흰 개의 새로운 성품이 나오려면은 И чтобы от этой белой собачки новые качества 여기를 проявлялись, 잘 먹여야 돼요. нужно хорошо кормить эту белую собачку. 끊임없이 Да? 말씀을 읽고 묵상하고 말씀을 듣고 бесконечно. 말씀과 동행하는 거예요. Когда человек читает Слово, слушает Слово, ходит вместе со Словом, 너희 속에 하나님의 말씀이 풍성히 거할 때에 да будет изобилие Слова Божьего внутри вас. 시와 Да? 노래와 찬미가 Да. 나오고 И 감사가 будет 나와요. восхвалять Господа там, стихами, псалмами, так, благодарением. 성경 그렇게 말하고 있잖아요. Библия примерно так говорит. 그럼 이게 점점 세지잖아요. И, значит, вот эта собачка, она будет все сильнее, 딱 검은 개를 сильнее. 누르는 거예요. Она будет давить эту черную 검은 개 собачку. 꼼짝마예요. И черная собачка ничего не сможет сделать. 하얀 개의 성품만 나오게 돼 있어요. То есть поэтому, о чем говорит, что только качество белой собачки будет проявляться. 근데 이렇게 하는 거예요. И вот следующее. 나 구원 받았다. Я вот получил 죽으면 спасение. 천국 간다. После смерти войду в 그리고 Царство 내버려 Небесное. 그냥 살아요 그냥. И живу как 예전처럼 그냥 попало. 살아요. Все, как раньше жил, 그러면 так и буду жить. 검은 개가 더 세요. И тогда черная собачка будет сильнее 그러니까 в 검은 тебе. 개가 자꾸 나오는 거예요 Да? И 밖으로. поэтому наружу выходит 옛사람의 성품 그대로 나오는 качество 거예요. ветхого человека. Вот эта черная собачка будет наружу проявляться. 여러분 처음에는요. Вы знаете, в 구원 начале, 받은 처음에는요. как в начале, 요 힘이 비슷해요. когда человек получил только спасение, вот эти силы будут вначале равными. 시간 좀 А 지나면은요. вот проходит время, 엎치락뒤치락 하는데요. они, значит, то кто-то побеждает, кто-то проигрывает. 이럴 때는 어떨 때는 이것이 나오고 어떨 때는 저것이 나오는 Иногда 거예요. качество вот этой собачки проявляется, иногда другой собачки. 시간이 일정하게 지나고 신앙이 자라면 Проходит одно и то же время, вера растет, 흰 개의 성품이 더 많이 나와요. и тогда качество белой собачки будет больше проявляться. 그렇다고 검은 개가 죽은 거 아니에요. Но это не значит, что черная собачка умерла. 조금만 방심하면 튕겨져 나오는 Как 거예요. только и затронешь, тут же качества могут 그 проявиться. 신앙이 진짜 강해지면은요. Но когда действительно уже вера становится сильной, крепкой, 완전히 딱 да, 붙잡는 все, 거예요. она будет уже полностью подавлена, эта черная собачка. 그렇지만 Но тем не менее, 검은 개는 살아 있어요. она живая еще, 바울이 черная 무슨 얘기를 собачка. 하냐면 То есть Павел что говорил? 자기 안에서 이 두 세력이 싸운다는 Он 거예요. говорит, что вот эти две силы сражаются внутри него. 육체의 Да. 소욕과 성령의 소욕이 Что 싸우는데 есть вожделение плоти и вожделение духа. Они 오호라 находятся 나는 в 공고한 자로다. противоборстве. И он говорит, 오호라 나는 что 공고한 자로다. о бедный я человек, он 이 говорит. 사망의 Да? 몸에서 누가 나를 Кто 건져내랴? избавит меня от тела смерти? 내가 살아있는 동안에는 이 싸움에서 벗어날 수가 없는 То есть 거예요. пока я жив, я не смогу вот освободиться полностью от этого сражения. 그러면서 바울이
디모데후서의 И 마지막에 в конце, значит, во втором послании Павел говорит, 내가 죄인 중에 괴수라 он 그랬어요. говорит, что я грешнее из грешников. 왜 자기가 죄인 Почему он 중에 себя 괴수라고 называл 했을까요? 바울이 죄를 많이 지었을까요? грешником из грешников? Что он так много грешил? 끊임없이 Нет, он просто бесконечно 죄의 там. 본성이 활발하게 Вот 활동하는 эта 걸 느끼는 거예요. греховная 안으로. сущность, она активно действовала. Он чувствовал внутри вот это вот, что она живая, эта 그래서 греховная 신앙이 натура. 자라니까 작은 것에도 아주 민감해지는 И поэтому 거거든요. по мере роста веры ты даже в мелочи будешь очень чувствительным. 여러분 신앙이 성장한다라는 것을 죄의 관점에서 보면 А когда мы с точки зрения греха, да, и говорим вот о росте веры, 죄에 대해서 점점 더 это 민감해지는 거예요. говорит о том, что ты больше и больше чувствительно становишься к греху. 그러니까 죄를 안 Поэтому, 짓는 쪽으로 삶이 진행이 될 и, 수밖에 конечно, 없어요. ничего не остается в этой жизни, да, ты будешь больше стараться не 신앙이 грешить. 자라면 외적으로는 Внешне, когда вера растет, да, внешне, 죄 짓는 횟수가 줄어들게 돼 있어요. всё. 시간 지나면. со временем ты меньше и меньше грешишь. 그러나 Частота 우리 согрешения, 안에서는 а внутри нас 죄의 본성이 끊임없이 활동해요. все равно вот эта греховная натура, она работает активно, 그러니까 еще 이런 действует. 내적인 갈등이 있느냐 없느냐 물어보면 되죠. И просто нужно спросить, у меня идет эта внутренняя борьба или нет? 있느냐 없느냐. Есть этот внутренний конфликт или нет? 아무 생각도 안 하고 살면 그런 거 있는지 없는지도 몰라요. Конечно, если человек бездумно живет, то не будет знать, вообще есть эта борьба или нет в нем. 옛날에는 거짓말 쉽게 했거든요. Раньше-то я спокойно мог солгать. 그냥 불리하면 그냥 거짓말 해버리죠. Если как мне невыгодно, я сразу солгу. 근데 Но, 말씀을 듣고 구원을 받았어요. а когда услышал слово, получил спасение, 마음대로 거짓말이 안 되는 уже не 거예요. получается лгать, как я хочу. 최소한 한 번이라도 생각하는 거예요. Минимум, хотя бы один раз он задумается. 이게 흰 개가 지금 나를 Это 땡기고 있는 говорит о 거거든요. том, что белая собачка работает во мне. Да? 그러니까 당연히 겉으로 она ведет, 삶의 모습이 달라질 수밖에 и, естественно, 없잖아요. внешне, неизбежно твоя жизнь будет меняться. Хотя, 누가 화나게 하면은요, если кто-то меня разозлит, 입을 크게 벌려서 욕하고 싶은데 хочется открыть широко уста, да и тоже выругаться, 입은 벌렸는데 то открыл рот, 욕은 안 나가요. но ругани нет. 나중에는요, А потом уже, 입 안 벌려요. уже и уста не будешь открывать рот свой. 그냥 꾹 참아요. Просто терпишь в себе. 그 다음에 나중에는요, А еще потом, 그냥 뒤돌아가거나 все же либо отойдешь от этой ситуации, 겸손과 온유로 либо 곤면하거나 с смирением и кротостью что-то скажешь. 삶이 달라요. То есть жизнь будет меняться. 전혀 옛날 사람이 Да? 아닌 Ты 거예요. уже не тот человек, который был раньше. 분명하게 변화가 То есть 됩니다. явно 분명하게. идут перемены, изменения. 그래서 죄에 대한 태도를 보면 그 사람이 Да. 순종하는 사람인지 아닌지 알 И 수가 поэтому 있는 по его 거예요. отношению к греху можно сразу узнать, человек это послушный Слову Божьему или нет. 자, 그래서 죄를 범하지 않도록 하기 위해서 이 요한일서를 적은 И поэтому 거예요. 1 Иоанна вообще написан для того, чтобы человек все же не согрешал. 근데 그리스도인이 죄를 범해도 해결책이 있어요. Но вот христианин согрешил. Есть у него способ решения? 죄를 자백하고 버리라고 И это 했습니다. сказано, что нужно просто исповедоваться и больше не грешить. 버려야 끝나는 То 거예요. есть, когда он не грешит, вот этим все завершается. 그러면서 우리를 위로하기를 И для того, чтобы нас утешить, 2장 1절에 보면은요. во 2 главе 1 стихе 죄를 짓지 않도록 하기 위해서 이거를 썼다 그랬어요. Иоанн говорит, что «Сие пишу вам, чтобы вы не согрешали». 연약해서 죄를 범한다면 И если вы по слабости своей все же согрешили, 1장 9절에 있는 것처럼 자백하고 버리면 되고 то, как написано в 1 главе 9 стихе, нужно исповедоваться и больше не грешить. 또한 우리에게 힘을 주는 말이 있죠. А вот еще есть слова, которые придают нам силу. 하나님 아버지 앞에 2장 1절에 В 보면은 первом стихе 2 главы. 하나님 아버지 앞에서 우리에게 너무- 대언자가 있다. «Имеем ходатай пред Отцом нашим». 예수 그리스도라는 거예요. Иисуса Христа. 예수 그리스도가 하나님 곁에서 변호사가 되어가지고 То есть Иисус Христос становится нашим адвокатом перед Отцом Небесным. 저 친구가 나- 구원받은 친구거든요. И говорит, вот тот же брат же, он спасенный. 지금 죄를 Да? 지었는데 Он согрешил сейчас. 연약해서 그런 거지 마음이 나- 본래 그런 건 아니거든요. Из-за немощи своей, а вообще-то он не хотел так 그보다 더 согрешить. 중요한 거는요. И более важно, чем 내가 это, 왜 피를 나- 흘리고 십자가에서 나- 죽었겠습니까? вот для чего мне нужно было пролить свою кровь, умереть? 거짓말하는 나- 저 사람, 죄를 짓는 저 사람 나- 때문이거든요. Я же из-за этого человека, который 끊임없이 согрешил. 나를 의롭다고 나- 변론을 해준다 그 То 말이에요. есть 죄를 без 지을 конца, 때마다. каждый раз, когда согрешаю, Иисус будет защищать меня, оправдывать меня перед Богом. 이것보다 더 기쁜 소식이 Ну где 어디가 еще 있어요? найдешь более радостную весть, чем 나는 это? 연약하고 실수할 수 Да. 있는데 Я-то немощный, я могу согрешить. 계속해서 예수님이 나의 전속 변호사예요 이제. Но Иисус теперь является моим постоянным адвокатом.
로마서 8장에 И 보면은 к Римлянам 8 главе, 성령께서는요. что Дух Святой 연약한 나를 위해서 ради меня 내가 немощного, 기도 안 할지라도 если я не буду молиться, 나를 위해서 Он 기도해요. будет ходатайствовать за меня в молитве. 나도 게을러서 기도 안 하는데 Если я сам по своей линии не молюсь, 나를 위해서 기도하는 분이 있어요. а есть тот, который за меня молится, 성령께서 기도하십니다. Дух Святой молится за меня. 물론 예수님도 기도하신다고 돼 Конечно, 있잖아요. Иисус Христос 자, ходатайствует в 그리스도인이라는 молитве. 것이 얼마나 놀라운 Поэтому 사람입니까? это просто удивительно, то, что мы христиане, 하나님이 나를 위해서 기도하고 있다는 что сам 거잖아요. Бог за меня ходатайствует в 이런 молитве. 기도는 누가 받을 수 있어요? кто может 영생 얻은 자에게 Достоин 주시는 этого. 은혜잖아요. Эта благодать дается тем, кто имеет жизнь вечную. 이런 자가 어떻게 구원을 잃어요? И поэтому 어떻게 как 구원에서 멀어져요? какой такой человек может отойти, отдалиться от спасения, да еще потерять это спасение? 이런 자가 어떻게 Как такой 쉽게 범죄하고 살겠냐 그 легко 말이에요. может, согрешая, жить? Вот вопрос. 자, 그래서 Поэтому 우리는 예수님에 대해서 올바로 알 뿐만 아니라 должны не только правильно знать об Иисусе Христе, 교리적인 시험도 но 통과하고요. сдать экзамен на знание учения, доктрины. 이런 순종이라는 도덕적인 Также 시험도 통과를 하게 돼 знать, 있어요. должны пройти через этот тест под названием послушание 죄를 짓지 Иисусу. 않는 것은 순종으로 비롯된 건데 Не согрешаем, когда мы проявляем, соблюдаем Слово Божие. 이런 도덕적인 시험의 결과는요. И результатом вот этого морально-нравственного теста, 교리적인 시험의 결과로 오는 거예요. оно является результатом, когда человек сдает хорошо экзамен на доктринальное учение. 교리 시험에 대한 증거예요, 증거. Это свидетельство того, что он хорошо сдал экзамен на знание учения. 예수님이 육체를 입고 이 땅에 오신 하나님이라는 것을 믿는다 그랬을 Это 때에 когда мы верим, что Иисус, сам Бог, пришел в человеческой плоти на эту землю, когда я верую в это, 그 믿음이 사실인 걸 어떻게 아느냐? как я могу знать, что эта вера 그는 истинная? 도덕적인 시험을 통과할 것이다. И этот человек обязательно сдаст экзамен на знание 즉 об Иисусе. 하나님 말씀에 순종하는 경향을 가지고 있을 것이다. То есть у 최소한 него есть минимум хотя бы тенденция жить в послушании Слову. 이것이 그가 참된 믿음을 가졌다는 증거가 되는 Это 거예요. доказывает, что у него правильная истинная вера. 만약에 도덕적인 시험을 통과하지 못하면 아, 순종의 예수. 시험을 통과하지 못한다면 Человек не сдаст выше названные теста, 그는 지식으로만 예수를 알 он 뿐이에요. только 거듭나지 않은 знает 거예요. Иисуса 영생 얻지 않은 Христа 거예요. в виде знания, да, он не родился свыше, не имеет жизни вечной. 자, 그러니까 자기 구원을 알도록 해두셨으니까 поэтому- 몰라도 된다고 얘기하십니까? Поэтому что сказано в Библии? Что человек может знать о своем спасении, да, либо не обязательно знать об этом. 안다는 거예요. Нет, что человек будет знать о своем 그래서 요한은 спасении. 이렇게 말하고 있는 겁니다. Поэтому Иоанн говорит так, 거짓된 사람들에게 вот лжелюдям. 먼저 예수 그리스도에 대한 올바른 사실을 믿어야 한다. Он говорит о том, что вы должны правильно знать вот эти факты об Иисусе Христе. 그것이 사실이라면 Это так, если это так, 그는 오늘 또 이 편지를 받는 순간에도 순종하는 삶을 살고 있을 것이다. тогда этот человек сегодня, получив данное послание, живет в послушании или соблюдая Слово Божие. 주님의 말씀에 순종하는 것이 내 삶의 일반적인 내 삶의 태도가 아니라면 А если соблюдение Слова Божия, послушание не является практикой моей ежедневной жизни, 하나님께 묻지도 않고 산다면 если я живу вообще не вопрошая Бога, 그는 그리스도인이 아니다. тогда я не христианин. 올바른 삶으로 연결되지 않으면 그는 То есть 그리스도인이 если 아니다. это не будет взаимосвязано с правильной жизнью, тогда это не христианин. 이게 사실이에요. Это правда. 올바른 삶으로 연결되지 않으면 그리스도인 Если не 아닙니다. связано 복음 с 믿는다고 правильной 해도 жизнью. 다 헛된 거예요. Это не христианин даже будет говорить, что он верует в Евангелие, это все пусто, пустота. 그래서 참된 믿음, 성경적인 신앙이라는 것은 Поэтому истинная вера, вера основана на Писании, 자, библейская вера, 믿는 것과 순종하는 것을 특징으로 하고 있어요. эта особенность заключается в том, что он и верует, и проявляет послушание. 그때 진짜 믿음이구나 이렇게 말할 수 Вот тогда можно 있습니다. сказать, да, у него настоящая вера. 자, 그래서 요한이 이렇게 묻는 거예요. Поэтому Иоанн вопрошает так. 너희 모두가 올바른 교리를 가지고 있고 예수님을 믿는다고 말한다. Вот вы имеете правильное учение об Иисусе Христе, все вы говорите, что веруете в Него, 그런데 너희는 но вы 그 예수님의 말씀에 순종하느냐 하고 묻는 거예요, 지금. задаете теперь вопрос, а вы живете, то есть вы соблюдаете слова Иисуса Христа? 그렇지 않다면 Если нет, 너희는 거짓이다 이렇게 얘기하고 вы 있어요. относитесь к чему-то ложному. 자, 그다음에 세 번째는요. В-третьих,
사랑의 시험이 있어요. Вот экзамен. Я говорю, что нужно сдать экзамен на любовь. 하나님의 백성을 사랑하느냐. Любишь ли ты именно Божий 두 народ? 가지 시험을 통과하고 세 번째 시험입니다. Значит, мы 2 экзамена сдали, переходим к 3-му экзамену. 요한일서 4장 21절. 1 Иоанна 4:21. Читаем. «И мы имеем от Него такую заповедь, чтобы любящий Бога любил и брата своего». 하나님을 사랑하는 자는 Любящий Бога 그 형제를 사랑한다. любит и брата своего. 여러분 십자가 한번 생각해 봐요. Вот давайте вспомним крест Иисуса. 수직적인 관계, Вот 나와 это вот 하나님의 관계. вертикальные отношения, мое взаимоотношение с Богом. 그 다음에 수평적인 관계, Затем горизонтальные взаимоотношения. 형제 사랑입니다. Любовь к брату. 이 관계가 어떻게 되어 있느냐 이거 따지면 되는 И нужно 거죠. смотреть, вот как у меня с такими взаимоотношениями. 바꿀 수 없는 진실. Если неизменная истина одна, 내가 참된 사실을 붙들고 있다면 если действительно держусь за истинный факт и правду, 예수가 하나님의 아들이신 것을 믿고 веруя, что Иисус является Сыном Божьим, 하나님 말씀에 순종할 뿐만 아니라 что не только проявляю послушание Слову Божьему, 형제 자매를 но 사랑할 것이다. люблю ли я братьев и сестер? Я должен 요한은 любить. 사랑하라고 명령하고 지금 있는 게 То есть 아니에요. Иоанн не просто повелевает, что мы должны любить. 진리를 붙들고 있는 게 사실이라면 Если ты действительно держишься за правильную истину, 그는 당연히 순종하는 삶을 살 것이고 это ты, естественно, будешь жить в послушании, 당연히 Слову, 하나님께 속한 자를 사랑하게 될 и, 것이다 그 말이에요. естественно, будешь любить тех, которые любят Бога, относятся к Богу, принадлежат Ему. 구원받을 때 하나님의 사랑이 우리 마음 가운데 부어졌기 И когда мы 때문입니다. получали любовь, то есть спасение, да, любовь Божья излила сердца наши. 제가 Вот 말하는 поэтому, 사랑은 육신적인 사랑을 말하고 있는 것이 아니에요. конечно, я тут не говорю о плотской любви. 하나님께로부터 받은 사랑입니다. Это любовь от Бога мы 구원 받을 получили. 때 Когда получали спасение, 하나님의 사랑을 우리가 받게 мы 돼요. получаем же Божью любовь, так? 성경이 분명하게 그렇게 얘기를 하고 И 있습니다. Библия четко говорит 그래서 об 우리에게는 этом. 무엇이 있다? Поэтому что у нас есть? 육신적인 사랑도 있는데 Есть и плотская любовь, 하나님의 사랑이 와 있어요. но 하나님의 есть 사랑 еще 우리 안에. пребывает в нас Божья любовь. 그러니까 이 성품이 드러날 수밖에 없는 Поэтому ничего 거예요. не остается, чтобы эти качества проявились Божьей любви. 이 교회 안에 뭐가 없었다는 거예요. А что не было, чего не было в этой церкви, что 이 отсутствовало? 편지를 받는 교회는 Вот эта церковь, которая адресовал послание Иоанн, 거짓된 교리가 있었고 там помимо вот этого ложного учения, 구원 да, 받았으니까 천국 간다고 그러면서 마음대로 죄 짓고 살아도 된다는 사람도 있었고 были люди, которые говорили, все равно мне Царство Небесное обеспечено, буду жить, как я хочу, как попало. 자, 세 번째 문제가 И 뭐예요? третья проблема в чем заключалась? 서로 사랑하기보다 다투고 있었다고 Вместо того, 말해요. чтобы 다투고. любить друг друга, они ссорились там, они находились в конфликте постоянно. 거듭난 사람은 그렇지 않다고 얘기를 하는 거잖아요. Но ведь сказано, что рожденные свыше люди не должны так поступать. 요한일서 4장 16절에 4:16. 그래서 하나님은 사랑이시라 이렇게 얘기를 딱 하는 Сказано 거예요. вот это, поэтому есть такая фраза: Бог есть любовь. 하나님이 사랑이다. Что Бог есть любовь. 그 사랑이 내 안에 와 있으니까 И эта любовь пребывает во мне. 그리스도인은 기본적으로 사랑하는 사람이에요. Поэтому христиане в основе своей это люди 이 любящие. 사랑이 얼마나 И насколько эта любовь 강력한지 아십니까? бывает сильной, знаете ли вы? 원수도 사랑할 수 있는 사랑이에요. Вот это, с этой любовью ты можешь даже врагов возлюбить. 겁나죠? Страшно, да? 원수도 사랑해야 된다 Что надо, 그러면 когда говорит, что надо любить врагов 아마 своих, 그거는 못해요. говорит, нет, нет, только не это. 그 목사님이나 나는 Это может быть 못해요. вы, пастор, можете, я нет. 물론이죠. 나는 못하죠. Конечно, я не смогу 못하는 сам. 나는 누구예요? 정확하게 얘기하면 А если четко сказать, кто тогда я, который не умею любить? 내가 가지고 있는 육신적인 사랑으로는 안 돼요. Конечно, с этой плотской любовью я не смогу любить этого 옛 врага. 본성으로는 안 되는 거예요, То 이게. есть прежняя вот эта натура я не смогу любить. 그러니까 뭘 알아야 돼요? Поэтому что нужно знать при этом? 나에게 Что во мне 새로운 성품이 있고 есть новые качества, 하나님의 사랑이 Да. 와 있다. и Божья любовь пребывает во мне. 하나님의 사랑으로는 가능하다는 거예요, 원수도. Что с помощью 사랑하는 Божьей 것이. любви возможно и врагов 그러니까 любить. Вот о 자기를 чем 정확하게 речь. 알고 Поэтому нужно четко знать, что из себя представляю. 내가 원수를 사랑할 수 있는 능력이 있다는 걸 알아야 돼요. Нужно знать, что во мне есть сила, да, возлюбить врагов 근데 моих. 미리 겁내고 아예 안 하려고 А 하는 когда мы 거죠. заранее уже боимся, да и все,
не хотим любить. 그래서 이 교회 안에 일반적으로 서로에 대한 사랑이 적었던 거예요. И в этой церкви приходим к выводу, что, как правило, было меньше любви друг к другу, мало было этой любви. 예수님 자신이 Сам Иисус 하나님의 사랑에 대한 가장 큰 증거잖아요. является самым большим доказательством Божьей любви. Так? 우리를 위해서 돌아가심으로써, 죄인을 Да. 위해서 돌아가심으로써 смерти 하나님의 своей 사랑을 확증했다고 ради 말씀하잖아요. нас, грешников, Он утвердил вот эту Божью любовь Отца Своего. 새 계명을 너희에게 주노니 서로 Даю вам 사랑하라. новую заповедь, да, любите друг друга. 내가 너희를 사랑한 것 같이 서로 То есть, 사랑하라. как я возлюбил вас, так любите друг друга. 사랑은 뭐예요? А что такое любовь? 감정이 아니고요. Это не чувство эмоций. 성경이 말하는 사랑은 감정적인 문제를 논하고 있는 게 В библейском 아닙니다. понимании, да, а любовь не затрагивает только чувства, эмоции какие-то, да. 성경이 말하는 В 사랑은 библейском понимании любовь 죽음이에요, 죽음. – это смерть на самом 희생이에요. деле, это жертва. 보세요. Смотрите, 예수님께서 Господь Иисус, так, 너희가 서로 사랑하라. когда говорит, любите друг друга, 근데 조건이 있어요. но условия ставит, 내가 너희를 사랑한 Да. 것 같이. как я возлюбил вас, уже говорит, 우리를 위해서 да? 목숨을 А для 내줬잖아요. этого Он же жизнь отдал свою ради нас. 희생하셨잖아요. Он пожертвовал 이게 사랑의 собою. 기준이에요. Вот это мерило любви. 그래서 이렇게 사랑하라고 얘기하는 То есть 겁니다. поэтому призывает, чтобы мы любили вот 자, так. 불가능한 얘기를 할까요? 가능한 То есть 얘기를 сказано 할까요? тут вообще о невозможном или все же о возможном говорится? 하나님이 우리에게 무언가를 하라고 요구하실 때는 Вот когда Бог требует от нас что-то делать, 내가 인정하지 아니하더라도 даже если это я не могу 내가 признать, 모를지라도 я об этом не ведаю, 내게 그와 같은 일을 할 수 있는 능력이 와 있어요. но Он понимает, что у меня уже есть эта сила что-то совершить. 그 일을 Вот. 행할 수 있는 능력과 성품을 Да. 먼저 주시고 Сначала Бог дает мне эту силу, потенциал, да и веру, 그것을 사용해서 하라고 얘기를 하는 거예요. и поэтому все это использует и исполняй. Вот что 그러니까 говорит 우리가 Бог. 서신서에서 만난 이것을 하고 저것을 하지 말라는 거 우리가 다 할 수 있는 거예요. И то, что написано, делай это или не делай в апостольских посланиях, мы все это можем исполнить. 하나님은 주시지 않고 Чтобы что-то не дав вначале, 우리에게 да, 달라고 하신 적이 없거든요. вот нет 성경에서. такого в Библии, чтобы Бог просил 우리는 нас. 그런 하나님을 Да. 믿는 거예요. Вот мы верим в такого Бога, 하나님이 내게 무언가를 요구하실 때 반드시 그거 할 수 Да. 있는 который что-то, 능력과 지혜를 주시게 돼 который 있습니다. требует что-то от нас, непременно дает и силу, и способность. 성경의 하나님은 언제나 그런 방식으로 일하셨어요. То есть 과거부터 библейский- 지금까지 앞으로도. Что раньше, сейчас, что и в будущем, Бог всегда вот таким способом, методом работал. 사도 요한은 Поэтому апостол Иоанн, 그리스도인의 삶은 사랑이 중심이 되어야 된다고 얘기하고 있는 он все же 겁니다. говорит о том, что в центре христианской жизни должна быть любовь. 이건 안 찾겠습니다. Мы не будем искать это 요한일서에 место. 사랑에 대한 얘기가 많이 있어요. Очень много написано о любви, 1 집에 가서 Иоанн. 차분히 한번 Вы 읽어보셔요. можете спокойно дома 자, почитать. 우리는 그냥 이렇게 물어야 돼요. Мы просто должны задать вопрос. 교회 가운데서 Вот церкви, 나는 я, 어느 쪽으로 기울어지고 있는가? вот к чему преклоняюсь? 자, 여러분은 어느 쪽으로 기울어집니까? Вот я хочу задать вопрос. Вы к чему преклоняетесь? 일반적으로 나의 경향은 Как правило, 태도는 моя тенденция, мое отношение, 류비지 일리 оно 루가지 преклоняется к тому, да, либо любить, либо буду ругаться только. 어느 쪽으로 기울어지고 То есть 있어요? у вас как? К чему вы преклоняетесь больше? 예수가 육체로 왔다는 것을 믿고 Мы верим, что Иисус пришел во плоти, 하나님께 순종을 아무리 하더라도 и как бы мы не проявляли послушание Богу, 사랑으로 기울어지지 않으면 если мы не преклоняемся в сторону любви, любить кого-то, да, 거짓된 믿음. тогда все же это ложная вера. 무서운 얘기입니다. Страшные слова. 그거 거짓된 거예요. Это все ложно тогда. И вера. 내가 사랑으로 기울어지지 않는다. 그런 태도가 Если у меня 없다면요. нет тенденции любить, 그거는 거짓된 믿음이라고 사도 요한은 지금 말하고 있는 апостол Иоанн 거예요. как раз говорит о том, что это ложная вера тогда. 하나님이 우리하고 함께 계신데요. Если Бог вместе с нами сейчас. 우리 곁에 계신 예수님은 어떤 А 모습일까요? вот Иисус, давайте посмотрим, который возле нас, что с Ним, как Он выглядит. 물론 눈에 보이지 않지만 Конечно, мы не видим Его своими 우리가 глазами. 조금 상상력을 동원해 Ну, 보면 давайте к силе воображения сейчас 교회 прибегнем. 가운데 계시는 예수님은 어떤 모습일까? Вот 우리 눈으로 봤을 때 Иисус. 만약에 보인다면 Если бы Иисус был видим, и мы своими глазами посмотрели на Иисуса сейчас в церкви, как бы Он выглядел? 내가 사랑할 수 있는 형제, 사랑할 수 있는 자매를 닮았을까요? 내가 사랑할 수 있는 형제를 닮았을까요? Вот Иисус сейчас будет походить на того брата или сестру, которую я могу полюбить?
아닐 거예요. Скорее всего, нет. 그럼 누구 닮았을까요? Тогда Иисус на кого будет больше похож 나를 сейчас? 화나게 하는 형제의 모습을 닮았을 거예요. Скорее всего, он будет походить на облик того брата или сестру, который злит меня, из-за чего я 내가 미워하는 гневаюсь. 형제의 모습을 Да? 가지고 있을 거예요. Скорее всего, у него тот облик того брата, которого я сейчас ненавижу. 그분이 예수님이라고 생각해요. Вот представим такого Иисуса Христа. 그런 형제 자매를 눈에 보이시게 하고 То есть Бог делает, Иисус делает так, чтобы мы видели вот этого брата или сестру 우리 такого, 마음 가운데 주신 그 사랑을 드러내서 보이라는 거예요. и чтобы мы вот ту любовь, которую мы получили в сердце своем, да, от Него, чтобы мы проявили эту любовь по отношению к этому брату или сестре. 보이지 않는 하나님을 사랑하는데 Вот мы говорим о любви к невидимому Богу, 보이는 형제를 사랑하지 못한다면 а если не можем полюбить видимого брата или сестру, 그 믿음이 진실한 것이겠냐 그 말이에요. тогда разве будет эта любовь тогда вера истинной? 아닐 거예요. Скорее всего, нет. 그래서 여러분의 사랑을 교회 안에서 시험하세요. Поэтому испытывайте, проверяйте свою любовь в церкви. 내가 미워하는 사람, Если есть человек, которого я ненавижу, 내가 싫어하는 사람, не нравится он мне, 내가 다툰 사람, с которым я ссорюсь, 그 사람 어떻게 대하고 있는지 시험해 보세요. просто проверьте, как я отношусь к такому 여러분 человеку. 이 시험을 통과하지 Но 못하면은요, если мы не сможем пройти через этот тест, 내가 영원히 하나님 곁에 있을 거라고 어떻게 자신할 수 있어요? как я могу быть уверен, что я вечно буду рядом с Богом? 내가 사랑하지 못하면 Если я не смогу любить такого человека, 예수님이 행한 대로 혹은 예수님의 모습과 다른 것이 되는데 тогда я буду вообще отличаться от облика Иисуса Христа, как Иисус поступал он-то. По-другому же. 그래서 사랑으로 모든 것이 온전하게 되는 거예요. А вот именно с помощью любви все становится совершенным. 정확한 교리를 가지고 있어요. То есть четкое учение есть. 하나님의 말씀을 잘 지켜요. Хорошо соблюдает он и Слово Божие. 도덕적이고 신앙적인 삶을 경건하게 살고 있어요. И живет благочестивой жизнью, моральной жизнью, да, все соблюдает моральную нравственность. 그런데 서로 사랑하지 않으면 Но если не будет любить друг друга, 다 Всё это. 헛된 메아리와 같은 это 거예요. будет все пустое эхо какое-то. 고린도전서 13장 아시죠? Вспомните 1 제일 Коринфянам 먼저 13 사랑이 главу. 얼마나 중요한가 Там в 얘기하잖아요. самом начале говорится, насколько важна любовь. 사랑이 가장 중요하다고 얘기하잖아요. Самое важное – это любовь, говорится там. 사랑이 없으면 А если нет 내가 любви, 아무것도 아니다 то 그랬잖아요. то я ничто сказано. 사랑은 작은 문제가 Потому что 아니고요. любовь – это не какая-то мелочь. 내가 참된 그리스도인인가 하는 진실함을 드러내게 된다 그 Именно через 말이에요. любовь проявляется истинность, да, насколько я действительно христианин. 형제 자매가 다른 형제 자매들에 대해서 나타내는 태도나 말을 Ты 보면 посмотришь здесь на слова, на отношения, да, христианина по отношению к другому человеку, брату или сестре, 그 사람이 구원을 받았는지, тогда можно судить, он спасенный, 그 사람의 신앙의 진보가 어떠한지 насколько сейчас движется, прогрессирует его вера. 알 수 있을까요? Как вы 없을까요? думаете, можно узнать или нет? 알 수 있지요. Можно узнать. 알 수 있지요. Все же можно узнать. 더 많은 사랑이 드러나는 것이 좋겠죠, 당연히. Естественно, будет лучше, если больше любовь проявляется. 우리는 예수님이 우리를 사랑하는 방식대로 형제 자매를 사랑해야 되는 Мы 겁니다. должны любить братьев и сестер так, как Иисус любил. 그래서 이것이 주님을 쫓아가는 그리스도인의 삶의 방식이 되는 Это и 거예요. есть образ жизни христиан, который следует за Иисусом. 자, 이 세 가지 시험 어렵지 않죠? Вот эти три теста, наверное, несложны. 교리적으로 옳은가, 성경과 Доктринальный 같은가, тест, да, насколько все наши знания совпадают с Библией. 그리고 하나님 말씀에 내가 순종하는가, Затем, насколько я проявляю послушание Слову 마지막으로 Божьему. 가장 중요한 И 것, самый важный все же последний 형제 тест. 자매를 Люблю 나는 ли 사랑하는가. я Божий народ, братьев, сестер? 이 세 가지가 다 있어요. Вот все эти три пункта должны 이 быть в 중에서 нас. 하나도 빠뜨릴 수가 없어요. Разве мы можем что-то выпустить, что-то 진짜 из этого? 그리스도인은 И настоящий христианин, 살아가면서 교회 안에서 함께 살아가면서 이런 성품들을 점점 더 크게 드러내게 돼 있습니다. живя в этой жизни, да, и находясь в церкви, он все больше будет проявлять вот эти качества. 교회 밖에서도 Также и 마찬가지예요. вне церкви то же 그래서 самое. 사람들이 우리를 볼 때에 И чтобы люди, глядя на нас, 저 사람들은 좀 다르다. сказали, все же эти люди 다른 отличаются. 교회 다니는 사람들하고 다르다. Они отличаются даже от тех людей, которые ходят в другие церкви. Чтобы вот так могли 그런 말 сказать. 들어야지 맞지요. Это будет правильно, если мы услышим такую оценку, так ведь? 세상에서 손해를 보더라도요. Ну, пусть мы что-то будем терять в этой жизни. 사람을 да? 얻으면 А если мы приобретем человека, 하나님이 да, 기뻐하시고 это будет в радость Богу. 그게 하나님께 да? 영광을 얻는 Это будет 거예요. для славы Божьей. 우리가 바르게 세상에서 살아야 되는 이유 중에
주된 이유는 Поэтому 뭐겠어요? основная причина, почему мы должны жить правильно жизни в этом мире также, 우리를 통해서 예수 чтобы 그리스도를 через нас 선포해야 되기 때문에 мы должны 그렇습니다. провозглашать Иисуса Христа. 그래서 И поэтому 사도 요한이요. апостол Иоанн, 우리 읽었던 첫 번째 вот 본문처럼 первый основной текст, который мы прочитали, 자녀들아 что 너희 дети, 자신을 우상에서 지켜 멀리하라. храните себя от идолов. Да? 자, 여기 왜 갑자기 우상 얘기가 Почему 나왔어요? вдруг он тут заговорил об идолах? 지금 1장부터 Да. 5장까지 한 С 번도 первой 우상이라는 по 단어가 пятый 등장을 안 стих, 했어요. по пятый 비슷한 главу, 얘기도 없어요. близко даже не говорилось об идолах. Ни разу мы не увидели этого слова «идолы». 근데 왜 От чего же 마지막에 завершает? 우상을 멀리하라? Он говорит, что нужно отдаляться от идолов. 부자연스럽잖아요. Ну, как-то 전체 неестественно, 내용하고. да, если основываться на основном содержании. 난데없이 우상이 나왔어요. Вдруг не с того Да, об идолах заговорил. 그럼 우상이 뭐예요? 우상 Хорошо, что 숭배가. такое идолопоклонство? Кто такой идол? 다른 신에게 절하는 거예요. Это кланяться другому Богу. 그건 얼른 눈에 띄어서 쉽게 알아차려요. Но это тоже можно догадаться, что когда видишь это, бросается в глаза ведь. 하나님을 믿는다고 말하면서 А вот когда говорит, что верует в Бога, 구원 받았다고 말하면서 утверждая свое получение спасения, 교회 안에서 함께 살면서 живя вместе церковной жизнью, 우상 숭배에 빠질 수 있다는 거죠. он может пасть, оказывается, в идолопоклонство. Вот о чем 어떤 речь. 거예요? Что здесь имеется в виду? 잘못된 가르침. Когда будет иметь неправильное учение, 하나님 말씀에 순종하지 Да. 않는 것, когда не проявляет послушание Слову Божьему, 사랑하지 않는 것, когда не 형제자매를. проявляет любовь к братьям и сестрам, 이 사람은 누구라고요? тогда этот человек кто? 우상 숭배에 빠진 사람이다 그 Этот человек 말이잖아요. падал в 이 사람은 идолопоклонство. 하나님을 섬기는 사람이 아니다 그 말이잖아요. Идолослужение, он не служит, значит, Богу. 그러니까 너희는 자신을 Поэтому 지켜서 храните себя, 이 우상에 속한 것들에서 너희들은 멀어져라. отдаляйтесь от того, что относится к этому 즉 идолопоклонству. 하나님께 더 가까이 나오라 그 То есть 말이에요. приближайтесь к Богу. Вот о 그러니까 чем 여기 речь. 우상에서 자기를 지켜서 우상을 멀리하라는 이 말은 매우 중요한 말이 Поэтому 되는 для нас 거고 получается очень важными эти слова «храните себя от идолов». 우상 숭배에 대한 새로운 인식을 우리에게 심어주고 있어요. То есть тем самым, да, Бог как бы сеет в нас новое сознание, что такое идолопоклонство. 고대의 우상 숭배와 같은 모습은 없을지라도 Пусть не в таком виде это проявляется, как раньше в древние времена, когда поклонялись идолам, 주님의 교회 안에서 а когда внутри Церкви Божией, 우상 숭배하는 사람이 있을 수 있다는 что 얘기잖아요. могут находиться люди, которые занимаются 세 идолопоклонством. 가지 시험을 통과하지 못하는 건 여전히 하나님이라고 부르는데 하나님이라는 우상을 섬기는 자다 그 말이니까. То есть те люди, которые так и не смогут сдать вот эти 3 экзамена, они называют Бога Богом, да, но у них другой Бог, поэтому занимаются идолопоклонством. 그래서 믿음이라는 것은 Поэтому вера 진리를 믿는 것이고 это веровать истину 그 진리에 Да. 순종하는 것이고 и быть послушным этой истине. 결국은 믿음은 사랑으로 나아가게 돼 И в 있어요. итоге вера идет к любви, 이 세 переходит 가지 на 요소가 любовь. 포함되지 않으면 Если нет вот 거짓된 этих 신앙입니다. 3 пунктов, тогда у нас ложная вера. 그러니까 자 보세요. Поэтому смотрите, 어떻게 영생 얻는가 이 얘기한 다음에 после того, как рассказали, как можно получить жизнь вечную, 영생 얻었다고 하는 사람들에게 и вот тем людям, которые считают себя получившим жизнь 영생 вечную, 얻은 사람이 어떠한가를 정확하게 지금 드러내고 있는 то 겁니다. апостол Иоанн четко говорит, как они должны жить 그래서 дальше. 그리스도인은 И кто это за 올바른 люди? 가르침에 대해서 관심을 가져야 되고 Поэтому христиане, помимо того, что должны интересоваться правильным учением, 범죄하지 않도록 해야 되고 должны стараться не согрешать 사랑하는 사람이어야만 되는 и должны 겁니다. стать обязательно любящими людьми. 이런 거짓된 우상으로부터 자신을 지킨다면 Если человек будет хранить себя от этих от идолов, 우리는 정말로 참된 믿음을 가지고 있다. 이렇게 это 결론 можно 내릴 수 сказать, что 있어요. этот человек имеет истинную веру. Вот такой вывод 이 можно. 하나님의 은혜에 한 사람도 이루어지지 И 않기를 желаю, чтобы 바랍니다. ни один человек не утерял эту Божью благодать. 의심이 있으면, Если есть сомнения, 질문이 있으면 вопросы какие-то, 어떤 문제든지 какие бы ни были проблемы, 교제해서 풀어가셔요. эту проблему нужно все решать, да? 나중에 через общение. 하다가요. Если будете все откладывать потом на потом, 그게 점점 и 많아지면요. это все будет накапливаться, станет большим, 믿음에서도 멀어지게 돼 тогда 있습니다. будете и от веры самой отдаляться. 그래서 언제든지 Поэтому всегда 쉽게 легко, очень просто 전도사님이나 저나 можете 가까이 подойти ко 있으니까요. мне, либо к проповеднику, 자기 если они 구원의 рядом. 문제부터 Начинайте 신앙생활 прежде всего с вопроса своего спасения. 이런 것들을 потом- 하나님의 말씀에 비추어서 함께 생각해 보는 시간들을
자주 갖는 것이 좋은 겁니다. И насчет своей духовной жизни, да, если будете общаться с ними, вы всегда, это будет замечательно, только 네. на вашу пользу. 아무도 헛된 믿음을 가져서는 안 되기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что нельзя, чтобы кто-то имел ложную веру и жил. 그리고 저와 전도사님은 돕는 사람으로 있는 거예요. 돕는 사람. Вы считаете, что мы помощники ваши, что я, что проповедник Александр, 돕는 사람이니까 мы ваши помощники. 그런 역할들을 잘 할 수 있도록 사용하시기 Помогите нам, 바랍니다. используйте, мы всегда готовы исполнить эту роль. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господи, 저희를 구속하시고 за искупление 또 교회 наше, 가운데 두심을 что стали 감사합니다. причастниками Церкви Твоей. Спасибо. 저희가 올바른 가르침을 받아들이고 그 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 일깨워 주시옵소서. Да, пробуждай нас всегда, что мы всегда принимали правильное учение, жили, соблюдая Слово Твое Божие. 특별히 И особенно 주님의 말씀대로 더욱더 서로 사랑하는 삶을 살아가도록 은혜 베풀어 дай нам 주시옵소서. Твою благодать, чтобы старались еще больше любить по Слову Твоему всех братьев и сестер. 우리 주변에 이뤄진 영혼들에게도 끊임없이 복음을 전해서 그들도 하나님의 은혜 안에 들어오도록 역사하여 И если 주시옵소서. вокруг нас еще есть утеряны души, Господь, дай нам, Господь, подвязаться, благовестие им, чтобы они также могли стать детьми Божьими. 오늘 이 시간 이후의 일정도 주 И 성령께서 смотри, 주장하여 Господь, Духом Святым, 주시옵소서. веди все остальную программу сегодняшнего дня. 주 예수 Во имя 그리스도 Господа 이름으로 Иисуса 기도드립니다. Христа мы молимся. 아멘. Аминь. 예, 찬송.